भूतम् अत्र स्वरूपम् रूपम् तस्य गजामुरिपुरीं माधुरीं ओषुवाति राधाकुन्दमणिमरम् कृष्णाय कृष्णभक्ताय नमो आनन्दलीलमाय विग्रहाय भीमपद्मसुन्दराय तस्मै महाप्रेमरसप्रदाय चैतन्यचन्द्राय नमो चैतन्यचन्द्राय नमो चैतन्यचन्द्राय नमो नमस्ते भक्ति शिखर स्मरह स्मृति मनोरा राधिकर सुखम कृपन दे सुप्रिय चरण किं करि कुरु तवैव अस्मि नाजवामि त्वया वना इति विख्याय देवी तं नमामि चरणान्तिकम्। First of all, I offer my sister Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramaradhyatama Guru Pada Padma, Nitya Lila Parvisht Om Vishnupada, Ashtodarasata Sri Rupanuga Acharyavarya, Srila Bhakti Vedanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою шаштангу Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя, Нитя Лилы Правишты, Ом Вишнупад, Аштотарашата Шри, Рупануга Чарьевари, Шилы Бхакти Веданты Нарайны Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам лотосных стоп моего Парам Гуру Дева, Шилы Прабхупады и всей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. В завершение кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнавам. Шрила Гуру Дева Ки. For 2 days, we have been celebrating the annual festivals of various appearances. В течение 2 дней мы отмечали важные вайшнавские праздники. But now
we come back to our regular daily life. А сейчас возвращаемся к хлебу насущному своему повседневной жизни. Siddhanta Balyachete Nakura Las, Jahoite Krishna Lagi Sudra Manas, Srila Krishna Skaraj Goswami Pad said, when it comes to understanding Siddhanta, the philosophy of the Bhagavat, of Chaitanya Mahaprabhu, don't be lazy. Srila Krishna Dasa Kaviraja Goswami настоятельно рекомендует всем не лениться касаемо изучения философии Шримад Бхагаватама и учения Шри Чайтаньи Махапрабху. Jahoite Krishna Lagi Sudra Manas. If you make effort to try to enter into the teachings of our acharyas by listening very carefully and repeating it and deliberating upon it, then your mind will become very steady and fixed on the lotus feet of Sri Krishna. Харикатхи, наставлений, которые мы получаем, философских наставлений, которые мы получаем от ачарий, размышления над ними и передача этих знаний дальше, то есть очень сильно укрепит наш ум, зафиксирует его в лотосный стоп Шри Кришны. Our Prabhupada Srila Bhakti Siddhanta Sarasvati Thakur, he used to set examination papers. Наш Прабхупад Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур, он устраивал экзамены для преданных. And those who would pass the examination, they could be awarded the title Bhakti Shastri. То есть там было серьезное духовное обучение, и те, кто сдавали хорошо экзамены, получали титулы Бхакти Шастри, то есть дипломы. I'll give an example. Я приведу вам сейчас пример. Of one examination paper. Пример экзамена типичного, который он задавал. There were about 12 questions. Экзамен состоял из 12 вопросов. So I only will just read one question. Я зачитаю лишь один из 12. Question 7. Седьмой вопрос. Yeah. Question 7 is this. You imagine you've come into the classroom with your pen and paper and you turn over the exam paper. То есть представьте, сейчас вы пришли сдавать экзамен, взяли свои блокноты, вам выдали эти задачи, вот вы открыли страницу, читаете вопрос. And you have to write the answer now. И вам надо в форме сочинения написать ответ на этот вопрос. Question 7. Седьмой вопрос. Describe the 10 dashas or 10 progressive states of separation. Опишите 10 состояний чувств разлуки, то есть 10 даш состояния разлуки. And the 64 angas of bhakti. 64 анги бхакти. And the 64 qualities of Shri Krishna. И 64 гуны качества Шри Кришны. And the 61 explanations of the Atmarama verse. И 61 объяснение стиха Атмарама. That's question 7. Это лишь это один вопрос, седьмой вопрос из 12. There's about 12 questions. А там 12 было в этом экзамене. And you have just a few hours. You have to. И дается несколько часов. Just think about it. Вот поразмышляйте. Есть о чем подумать. Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Thakur ki jai. So you may have noticed that things today are not perhaps exactly like they were then. Вы, наверное, заметили, что нынешняя ситуация немного или сильно отличается от ситуации, которая существовала во времена Прабхупады. So Srila Prabhupada Nija Seva Katara Karanji Vidum. He's like the moon surrounded by the stars of his associates. Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur подобен луне, окруженной плеядой звезд своих учеников. So we are in a very low position and giving pranam to them from very far. То есть мы в совершенно незначительном положении, настолько далеки от их величия, и лишь издалека можем склоняться в их направлении. And praying for their mercy. И молиться об их милости. But still, to try to fulfill the manobhishtarav Srila Prabhupada. We should make an effort to understand these subjects. Мы далеки от их уровня, но все же нужно стремиться исполнить манобишту Бхактисиддханты Сарасвати Такура и стараться в той мере, в которой мы можем освоить вот эти знания. So, we have not look at everything in this question. The subject is just one part of this question today. What are the 61 meanings of the Atmarama verse? Мы не будем сейчас разбирать каждую составляющую этого седьмого вопроса, но сфокусируемся на одной из составляющих 61 значение пояснения стиха Атмарама. The context of this
is Sanatan Shiksha. И в контексте мы будем это обсуждать Санатана Шикша. Sri Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, 5 chapters from chapter 20 to 24 are Sanatan Shiksha. Sanatan Shiksha это Madhya Lila, главы 20 по 24. Это все называется Санатана Шикша, наставление Санатани Госвами. Srila Raghunatha Goswami said, Sasishunam Nandishwara Pati Sutattva Guru Param. One should accept Sri Chaitanya Mahaprabhu in a relationship like your bhajan shiksha guru. Srila Raghunatha Das Goswami дает наставление, что к читанию Махапрабху нужно относиться как к своему bhajana shiksha guru. Subhaktebhya ashuddham nija bhajana bhadram upadishan, Rupa Goswami has said also. Rupa Goswami говорит. So my Gurudev raised this question. He said, how can you be related to Mahaprabhu as his seeing him as your bhajan shiksha guru. И Гурудева затронул эту тему, сказал, задал вопрос, а как именно относиться к Махапрабху как к своему bhajana shiksha guru? Oh, by following на практике. Rupa shiksha and sanatan shiksha. И Гурудева пояснил, следуя Rupa shiksha и sanatana shiksha. So, you should think that, oh, I am no longer here in this place. Давайте перестанем ощущать себя тут, в этом месте, в каком бы мы ни находились. And by heart go to the bank of the Ganges. Сердцем отправимся на берег Ганги. In Kashi, Banaras. В Бенарес, Каши. There, at Manikarnika Ghat, Sri Chaitanya Mahaprabhu has sat down and Rupa Goswami is very humbly sitting at his lotus feet and receiving the shiksha from Mahaprabhu. Там, на берегу Ганги, сидит Шри Чайтанья Махапрабху и очень смиренно у его стоп сидит Рупа Госвами, внимая каждому слову наставление Махапрабху. So you should think now that you, by some great fortune, have gone there and sit down very humbly next to Srila Sanatana Goswami and overhear what Mahaprabhu is saying. You should Rupa Sanatana. Сидит там Sanatana Goswami в Бенарисе и слушает читание Махапрабху. И считайте, вот что вам сейчас повезло, вы каким-то мистическим образом вам удалось туда переместиться, оказаться рядом и слушать внимательно то, о чем идет речь. So from our festival in Rome last year and other festivals in France, we went through chapter 20, 21, 22, 23. Now we're coming to chapter 24. Мы начали обсуждать Санатану Шикшу на фестивале прошлым летом в Италии и потом продолжили в Дижоне. То есть дошли, мы обсудили уже 20, 21, 22 главы, 23, перешли, сейчас переходим к 24. Атмарами типадьякас. Srila Krishna's Kaviraj Goswami in Sanskrit is giving the Mangalacharanam, auspicious invocation for this chapter. То есть на санскрите Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами пишет вот это Мангалачаранам, благодатное вступление к этой главе. He's saying, oh, Avyatsa Chaitanya, may Sri Chaitanya Mahaprabhu protect us. Avyat Sri Chaitanya, пусть Sri Chaitanya Mahaprabhu защитит нас. He is like Chaitanya Udayachala. Udayachala means in the east there's a mountain and the sun rises behind that mountain. So Sri Chaitanya Mahaprabhu is like that mountain on the eastern horizon. Sri Chaitanya подобен Удаячале. Это гора, которая находится на восточной в восточном направлении и за которой восходит солнце. Махапрабху подобен этой горе. And Mahaprabhu, being like the mountain on the eastern horizon, or the sun is rising, that means the Atmarama slok is like the sun rising from Mahaprabhu. Махапрабху подобен горе, расположенной на восточном горизонте, и солнце Атмарамы, вот этого стиха, восходит рядом с Махапрабху. So the sun,
is not being born when it rises. It was already existing. Only now it's becoming manifest to the world. So in the same way, the Srimad Bhagavatam is eternal transcendental reality. It is Vanmayi Murti, the sound incarnation of Sri Krishna, and it is being manifest by Mahaprabhu. Восход солнца не означает, что солнце впервые появилось. Оно уже существовало вечно. Просто оно восходит, становится видимым всем. Аналогичным образом, Шримад Бхагаватам – это вечная реальность, трансцендентная, и все шлоки, такие, включая Асвараму, они уже существовали, просто Махапрабху заново, как через свои уста, обновил, ну, как подарил миру. So, just as the sun has many rays that dispel the darkness of the world, so Sri Chaitanya Mahaprabhu is revealing the many rays, that means the many meanings of this verse, the Atmarama verse, which is dispelling the darkness of material existence. То солнце очень много лучей, которыми оно озаряет весь мир, наделяет светом и теплом Махапрабху, вот этими различными смыслами, значениями этого стиха Атмарамы тоже озаряет всех духовным светом. So Sri Chaitanya Mahaprabhu, as our Shiksha Guru, is revealing the confidential truth of the preeminent position of Srimad Bhagavatam among all scriptures. There are many sampradayas and traditions. They respect the Puranas, but they don't give any special position to Bhagavatam. Mahaprabhu is revealing that Srimad Bhagavatam is supreme amongst all shastras. И в качестве, в роли нашего Баджана Шикша Гуру Махапрабху подчеркивает, то есть он ставит акцент на превосходстве Шримад Бхагаватам над всеми другими священными писаниями. То есть есть много духовных течений, сампрадай, которые почитают все Пураны, но особого предпочтения не оказывают Шримад Бхагаватам. А Махапрабху именно хочет пояснить всем, что Шримад Бхагаватам это лучшее среди всех Пуран. Шримад Бхагаватам is incomparable. Он вообще непревзойденный, и его нельзя даже сравнивать ни с чем. It is Grantharaj, the king of all scriptures. Он царь среди всех священных писаний. It is Rasa life, full of Bhakti Rasa. Он преисполнен Бхакти Расы. It is Krishna himself, the shelter of all existence. Это сам Шри Кришна, прибежище всего бытия. And as Sri Krishna is unlimited, each word and each syllable of Srimad Bhagavatam is unlimited. Шри Кришна, он не ограничен ничем, он безграничен. И Шримад Бхагаватам также обладает этими бесчисленными, неисчислимыми смыслами, значениями шлок. Srila Sanatana Goswami, after hearing so many beautiful things, he fell at the feet of Mahaprabhu and held his feet. Услышав столько много сокровенных наставлений, Шри Санатана Госвами с благодарностью припал к лотосным стопам Шри Чайтанья Махапрабху. He said, O Mahaprabhu, I have heard that previously in the house of Sarvabhauma Bhattacharya you explained the Atmarama verse of Srimad Bhagavatam in 18 different ways. И затем Сананда Госвами подсказал, О Махапрабху, я слышал о том, что в доме Сарвабхаумы Бхаттачарьи ты в разговоре с ним объяснил 18 значений стиха Атмарамы Шримана-йо. So, Sananda Goswami Pad said, I heard this wonderful story and now I've become very inquisitive to hear your explanations of this verse. Я слышал от других об этой истории, у меня сейчас сильное любопытство услышать из твоих уст повторение вот этих смыслов, вот объяснений, которые ты дал. What you have described to Sarvabhauma Bhattacharya, kindly disclose that also to me. Будь милостив, перескажи мне то, что ты поведал Сарвабхауме Бхаттачарье. Mahaprabhu said, I am one mad person. Махапрабху сказал, я просто безумный один. And Sarvabhauma Bhattacharya is another madman. Я один безумец. Сарвабхаума Бхаттачарья это еще один безумец. And that's why he took my words to be truth. Поэтому он поверил каждому моему слову. Mahaprabhu said, I don't even remember what I said to him. На самом деле, я уже не помню, что я ему рассказывал. But if something comes in my heart by your association, then I'll try to explain that. Ну сейчас я подумаю, может по твоей милости, благодаря общению с тобой, сейчас что-то придет мне в голову, и я этим поделюсь с тобой. Generally, by myself, I cannot give any explanation. Сам по себе я вообще не способен ничего объяснять. But by the strength of your association, something may manifest. Может что-то озариться в моем сознании благодаря твоему присутствию рядом со мной. Now see,
Mahaprabhu is showing us our relationship with Shastra. То есть, смотрите, Махапрабху показывает нам наши отношения с Шастрой, священными писаниями. Don't be like a mundane student. Не будьте как обыватель, ну как обычный студент мирской. Trying to collect some material information and lock it in the prison of your mind. Не относитесь как к Шастре, как к учебнику по какой-то теме, которую вот вы зубрите всю информацию, потом закрываете на замочек в своем уме там все. By the power of very limited material intelligence. Полагаясь на свой ограниченный интеллект, на ограниченную память, вы пытаетесь всю эту информацию вобрать и там удержать где-то у себя в голове. Shastra is Krishna himself and also has mercy. Надо понимать, что тут должно быть личностное отношение к Шастре, потому что Шастра это сам Кришна, то есть и обладает милостью. If you think you can master the subject, и вы думаете, вы можете освоить предмет, then you have become the master and the Shastra is now your servant. Вы относите, вы считаете, что вы уже мастер, а Шастра это подчиненный вам что-то, что объект вашего изучения. Then that is not Shastra, that is only ink on a page. Тогда это сразу перестает быть для вас Шастра, это просто будут чернила на странице. Like a Devananda Pandit, Mahaprabhu said, I'll tear up his Bhagavatam. Когда Махапрабху пригрозил, говорит, я сейчас разорву на клочья Бхагаватам Девананда Пандита. So we have to have this relation with Shastra. I am your servant. You are unlimited. Like Lord Brahma said, that jananta eva jananti kim bahucha chave prabhu manaso vapaso vacho tava vaibhava gocharam. Oh my Lord, there are many people who say they know about you, but as far as I'm concerned, I don't know anything. То есть правильное отношение к священным писаниям в Шастре, особенно в Бхагаватам, потому что вы должны считать Шастру господином, а себя слугой. Говорит, господин, поделись милостью, то есть одари меня пониманием себя, поведай себя мне. Подобно тому, как Брахма в молитве Кришне говорил, что о, многие говорят, что они знают тебя, Господь, но что касается меня, я понятия вообще ничего не имею, ты запределен для моего понимания. Your vaibhav, your influence is beyond the power of my body, mind and words. Твой вайбав вообще запределен для понимания, для моего ума, для моих слов. Here also tad vaibhav means tadrupa vaibhav. See Krishna's associates. Тадрупа вайбав. Вайбав означает тадрупа вайбав, что подразумевает спутников Кришны, включает себя. So see Krishna is never alone. Кришна никогда не находится в одиночестве. So there in Srimad Bhagavatam is Radhika, Lalita, Vishakha, Chitra, Champakalata, all Krishna's associates, Nanda and Yashoda. То есть Бхагаватам это не один Кришна, это Кришна со всеми своими любимыми спутниками. Радика в нем, Нанда, Яшода, все гопы, гопи, весь Вриндаван там, Шримад Бхагаватам. So Mahaprabhu is showing us how to relate to the Shastra. Махапрабху на своем примере учит нас, как относиться к Шастре. Now, what is the context of this verse, Atmaramas Chamunayo? А в каком контексте изначально прозвучал этот стих, Atmaramas Chamunayo? Here's the verse. Вот этот стих. Sutta Goswami Pad is telling Shaunika and the Rishis. Этот стих прозвучал в контексте беседы Сутты Госвами с Шонака Риши и мудрецами Наймишарани. After Srila Vyasadev received the Srimad Bhagavatam in his samadhi. После того, как Шрила Вьясадев познал Шримад Бхагаватам, осознал его в своем самадхи, then he had it written down by Ganesh. Он попросил Ганеша о помощи, чтобы тот под диктовку все записал. And then he taught it to his son Shukadeva Goswami. И потом он обучил Шримад Бхагаватам своего сына Шукадева Госвами. Hearing this, Shaunaka Rishi asked this question. Услышав это, Шонака Риши задал следующий вопрос. Shukadev Goswami was already a liberated person. Шукадева Госвами уже был муктапуруши, то есть был освобожденной личностью. So people study the scripture to become liberated. He was already liberated. Why did he undergo the great endeavor to study these 18,000 verses of Srimad Bhagavatam? Если он уже был освобожденной личностью, в чем заключалась необходимость для него изучать, вот прилагать усилия, изучать эти 18,000 стихов шлок Шримад Бхагаватам, если он уже был освобожденным, когда обычно это люди, которые стремятся к освобождению, они изучают шастры. So, Sutta Goswami Pad is answering this question. И Сутта Госвами Пад отвечает именно на этот вопрос Шонака Риши. He said, Atmaramas Chamunayo,
Nivranta apyurukrame. Nivranta apyurukrame. Kurvanta huitkim bhaktim. Itam bhuta gunohari. Itam bhuta gunohari. Atmaramaha. Atmaramaha. That means Atma Aramaha. Atma Aramaha. Those persons who take pleasure in the soul, in the Atma. Те, кто находит свою радость, довольствуются на уровне своей Атмы, в душе. Чамунайо. Ча. And also the great munis, sages. И также великие мудрецы. Who are near Granta. That means basically, they are beyond the rules and regulations of the scriptures. Которые уже не гранты, находятся вне правил предписаний священных писаний. There are many meanings. We'll come to them. Мы все значения обсудим позже. Those persons appear rukrame, kurvanta hoitukim bhaktim. Even they render causeless devotional service to Urukram. That means the Supreme Lord, who is very powerful. Даже они совершают безусловное преданное служение Урукраме, всемогущему Господу. Why Ittam Bhuta Guno Hari? Because Hari has wonderful, astonishing, transcendental qualities. Почему? Потому что Хари обладает непостижимыми, трансцендентными, удивительными качествами. So, Mahaprabhu began his explanation. И Махапрабху начал объяснять. First he'll give just a breakdown of the various parts, the sections of the verse and the meanings of each part, and then he'll begin the explanation. Сначала он разделит стих на составляющие, объяснит каждый пат стиха, а потом уже перейдет к более подробному объяснению. So, Mahaprabhu said there are 11 pat or words or phrases in this verse. Махапрабху говорит, что стих состоит из 11 составляющих, или слов, или словосочетаний. Да? So they are first Atma Ramaha. То есть важные составляющие, их 11. Then Cha Munayaha Nigrantaha Api Urukrame Kurvanti Ohoitukim Bhaktim. And then Itam Bhuta Guna is one. То есть Itam Bhuta Guna это and Hari. So there are 11. То есть 11 частей. So then Mahaprabhu explained, according to the Vishva Prakash dictionary, the meaning of the word Atma. Затем Махапрабху дал объяснение, словарное объяснение слова Атма. So Atma means Deha, the body. То есть Атма может означать тело. Mana, the mind. Также может означать ум, Manas. Brahma, the absolute truth. Может означать абсолютную истину. Swabhav, nature. Природу. Dhriti means determination. Решимость, твердость. Firmness. То есть стабильность такую. Buddhi, intelligence. Также атма может означать интеллект, разум. Prayatna, endeavor. Усилие. So these are the meanings of the word Atma. То есть вот эти он дал 7 значений словарных слова Атма. So Mahaprabhu said there are 11 words in this verse, and when they are studied one by one separately, many different meanings begin to glow and glitter. Махапрабху сказал, вот из этих 11 составляющих этого стиха, если их подробно размышлять над каждой составляющей в отдельности, то возникают, но начинают блестеть такие разные значения, там смыслы выходят. You know, we're saying Galadeshi Banamala Kare Jalamal means Chaitanya Mahaprabhu's garland is shining. То есть искры такие, как Махапрабху, гирлянда, когда мы поем, гирлянда на Махапрабху переливается, блестит. Махапрабху is saying, when I look at each word of this verse, then Pritaknana Ata Pade Kare Jalamal. The words are glittering with so many meanings. Когда начинают присматриваться к словам этого стиха, они начинают переливаться многогранно с разными значениями, блестеть. So Mahaprabhu said, if we take the word then Arama means one who enjoys. Махапрабху сказал, если мы рассмотрим слово Арама, тот, кто наслаждается. So one who enjoys these 7 things
is Atmarama. То тогда получается Атмарама это любой тот, кто наслаждается одним из этих слов, то есть или телом, или умом, то есть это можно уже тогда интерпретировать, добавлять. So Atmarama is one who enjoys the body, one who enjoys the mind, one who enjoys the absolute truth, who enjoys his own swabhav, who enjoys being determined, who enjoys his intelligence and enjoys his endeavor. То есть сразу эти семь смыслов появляются, тот, кто наслаждается, радуется телу, уму, абсолютно истине, природе, своей твердости, своему разуму или своим усилиям. То есть now, вот уже. Mahaprabhu said the word Muni. А затем Махапрабху дал значение слова Муни. Mahaprabhu said that the meanings of the word Muni are Mananshil, one who is thoughtful. Тот, кто вдумчивый. And Mauni, one who is silent. Тот, кто молчит. Tapasvi, one who does austerities. Тот, кто аскетичен. Брати, one who keeps great vows. Тот, кто соблюдает разные обеты. Яти, someone in the renounced order. Яти, отреченный. And Rishi, a saintly person. И Риши, святая личность. Now, the word Nirgranta. Затем, значение слова Nirgranta. So, the word Nirgranta means, because the word granta can mean a knot. Слово granta может означать узел. So, nigranta means one who is without the knot of material ignorance. То есть кто-то свободен от узла материального невежества. Then, развязанный. It means vididishe bihin. Granta also means scripture. So, a person who is does not follow the regulative principles. Гранта также означает священное писание. Еще одно значение может быть тот, кто не придерживается правил и предписаний. Because he's beyond, he's liberated from the body, so the regulative principles don't apply to him. Потому что они уже не актуальны для него, так как он вне их. Он уже возвысился над этим уровнем тела. Veda Shastra Vihin means Granta means Veda Shastra, so one who is without Vedic scriptures. Veda Shastra Vihin. Тот, кто живет без ведических писаний. It can mean Gyan Adivihin, one who has no knowledge. Также можно означать тот, кто не обладает знаниями. Can mean Murka, a foolish illiterate person. Может означать просто глупца. It can mean Nicha Malecha Adi. That means a fallen meat-eating outcast person who is beyond the outside of the Varnashram Dharma. Ну, может означать кого-то совершенно вне. Basically everyone. Yes. То есть это относится ко всем нам. Все-таки мясоеды, которые ничему толком, ничего не знают, ничему не следуют, вне касты, вне Варнашрама Дармы. Then it can mean Shastra Rittaga, a person who doesn't respect the scriptures. Также может относиться к человеку, который вообще не уважает, ни во что не ставит священные писания. And it can mean a very rich person, Dan Sanjay, a capitalist. Также капиталист это означает. And it can mean a very poor person as well. Because the granta can mean wealth. So nirgranta means one who has a lot of wealth, or nidhan, who has no wealth. То есть может означать и нищего, то есть потому что гранта означает состояние, это может кто-то у кого огромное состояние или наоборот кто без состояния. Because the reason is that the prefix ni can have many meanings. Потому что у самого префикса ни само по себе много значений, и когда он прибавляется к гранте, то там уже можно. So ni can mean ascertainment. Не может означать что-то какое-то решение, что-то определить что-то для себя. It can mean a degree, или graduation, или gradation. Или градация, степень чего-то. It can mean a construction. Может означать конструкцию. Or it can be forbidding something. Или наоборот как запрет, как не. And the word granta means wealth. Granta это богатство. So when you put all these meanings of ni in front of granta, it means one who has so much wealth or one who has no wealth. То есть когда ты приставку префикс добавляешь, то получается или очень много богатства, или вообще ничего. So granta can mean a thesis and also the in the sense of tying words together in a composition.
То есть и грант означает или вот это богатство, или тезис, или это что-то, что соединяет на смысл во слова в словосочетаниях. So, now, отделяет смыслом. Урукрам. Урукрам. Уру means great. Уру великий. And крам means throwing the foot forward, that is to make a step. То есть это ступать, это как шаг. So крам can also mean шакти, power. Потому что крам может означать шакти, силу. And крам can mean кампа, trembling. Дрожь. It can mean парипати, a method. Может означать метод. It can mean юкти, argument. Спор, аргумент. And it can mean шакти, акрамана. Attacking with great force. Или так, ну, набрасываться с силой, или атаковать силой. Actually, if you are on the mailing list, then Giridhari can send you all the slides to your mailing list. Вы можете не волноваться и не фоткать все, и Giridhari вам... So don't panic if you don't have time to write everything down. We'll send you all the... В рассылке или в группе он выложит, просто вы скачаете весь PowerPoint, все слайды. So then, Sri Chaitanya Mahaprabhu quoted a verse. Sri Chaitanya Mahaprabhu процитировал стих после этого. From the second canto of Shrimad Bhagavatam. Из второй песни Шримад Бхагаватам. So this is Shrimad Bhagavatam 2740. Vishnu tu virya gananam katamor hatiha. It means even if a learned man is able to count all the atoms in the universe, he still cannot count the shaktis, the potencies of Lord Vishnu. Даже если разумный, мудрый человек может посчитать все атомы во Вселенной, он все равно не сможет пересчитать все составляющие шакти Господа. In the form of Lord Vamandev, Lord Vishnu, without any hindrance, without any obstacle, he captured all of the planets from the Satyalok down to the lower planets. Господь Вишну в облике Вамандева без всяких усилий просто шагами покрыл все планетарные системы, там от Сатилоки до самых низких. And by his steps, the steps of Lord Vamandev, he caused the whole universe to tremble. И своими шагами он заставил всю Вселенную трястись. So Urukram means one who takes great steps or one who makes others tremble. То есть Урукрам, so many meanings can кто делает такие большие шаги, the duality of that. Сильный, мощный, или тот, кто заставляет других дрожать. So then, Mapu explained that the word kurvanti is the verb to do, kridatu. Mahaprabhu объяснил слово kurvanti, это глагол, делать. And so kurvanti means they do. Who? The Atmaramas and the Munis. Kurvanti, делают. Делают кто? То есть Атмарамы и Муни. They do bhakti. Они делают, совершают бхакти. So in Sanskrit you can conjugate the verbs in Parasmaipada or Atmanepada, which means the Atmanepada means when the beneficiary of the action is oneself, and when the beneficiary of the action is someone else, then it's conjugated as the Parasmaipada. На санскрите глаголы можно формировать как вот что-то указывает, допустим, умылся или умыл кого-то, что есть форма, указывает, что ты делаешь для себя. И также есть форма глагола, указывающая, что делаешь это для кого-то другого. So, if a person does something, if you say, these Atmaramas, they do something for themselves, it would be kurvate. Было бы понятно по форме глагола, если бы указывалось, что они делали что-то для себя, эти Атмарамы и Муни, то глагол бы был в форме kurvate. But because it's saying kurvanti, it indicates these Atmaramas are not doing this bhakti for themselves. They're just doing it for Urukrama. Но так как глагол в форме курванти, то это указывает, что они делают не для себя, а для Урукрама. And so that is supported by the words ahoituki. Это подтверждается словом ahoituki. Hetu means having a cause or a motive. Hetu указывает на причину, что ты делаешь по какой-то определенной причине или условно. So people act with motives like bhukti, material enjoyment, or mukti, desire for liberation. То есть всегда какая-то цель есть, действие, почему делаем, чтобы достичь какого-то удовольствия или, может, освобождения. So there are unlimited varieties of bhukti, sense gratification. Есть бесчисленные виды чувственного наслаждения. And there are eight
as the cities, 8 main cities and 10 secondary cities, so altogether there are 18 cities, mystic powers. А также есть вот эти мистические силы, 8 главных и 10 второстепенных. And there are 5 types of mukti, 1 impersonal type and 4 personal types of mukti liberation. 5 разновидностей освобождения мукти, один вид имперсональный, а 4 вида личностного освобождения. So Kauravantya Vaitukim Bhaktim, they render service for the sake of Krishna, not ahoituki, not for any type of bhakti, mukti or siddhi. И тут указывается, что вот это действие они практикуют бхакти ради урукрамы и ахойтуки, что без всяких выгоды, без всякой для себя, они не стремятся ни к какому бхакти, ни к какому наслаждению, ни к какому виду мокши освобождения. И ни для чего иного. Мапу, и никаких сиддхи они не хотят. Мапу said, when bhakti becomes ahoituki without any other motive, then it's so powerful that even it brings Krishna under control. Как только бхакти становится со стороны преданного безусловным, беспричинным, тогда он начинает становиться настолько мощным, может привлечь самого Кришну. But Mahaprabhu expresses this in a very beautiful way. Mahaprabhu очень красиво это выражает. You know, if someone is very funny, если кто-то очень смешной, they're always curious, what will happen if I do this? То есть есть люди любознательные, они в природе смешные, им нравится что-то все экспериментировать, думают, если я так поступлю, что произойдет? They always want to trick you or make a surprise. Эти люди шутники, они все время подтрунивают над кем-то, что-то обманывают, придумывают. So that person is called Kautuki. Такой человек называется Kautuki. So Mahaprabhu said, when your bhakti becomes a hoituki, then you can control Krishna, who is kautuki. И Махапрабху так как поговорка это сказал, когда ваша бхакти станет ахойтуки, то вы сможете контролировать кautuki, то есть Кришну, этого хитрого, познательного Кришну. Курван поэтуким бхакти. Махапрабху said there are 10 meanings of the word bhakti. Махапрабху затем объяснил 10 значений слова бхакти. One meaning is sadhan. Одно значение это садхана. Sadhana bhakti. And the other 9 meanings are Rati Prems, Neyaman, Pranaya, Rag, Anurag, Bhav, Mahabhav. So all the sadhan and then all the stages from Bhav to the highest Prem. А, вот, то есть разделил вот значение на sadhana, а остальные это все уровни, от Бхавы уже уровни развития Премы. So by this it's understood that Shantaras goes, has Rati, but does not, it only goes up to Prem. But not entering into it because there's no mamata. Так как в Шантарасе нет мамати, то она это идет от уровня бхавы и достигает премы, но не дальше. Dasya mood can go up to rag. Настроение даси слуги может дорасти до раги. And the sakya also. Sakya тоже. Goes up to rag. Достигает раги. Except for the priyanama sakas, like Subal, Madhumangal. Ну, одна избранная группа пастушков, их любовь идет выше према. То есть даже до их пренармасаков любовь идет до Анураги, а Субал может даже коснуться Махабавы. Ватсалья рас goes up to the limit of Rag. Ватсалья дорастает до предела Раги. And Madhurya rasa goes all the way up to Bhava and Mahabhava. А Мадурья уже идет до Бавы и Махабавы. So all these devotees in all these different rasas are indicated by the word Kauravantya Vaitukim Bhaktim. Поэтому все преданные в разных расах подразумеваются вот одним обобщающим словом Bhaktim. Then Mahaprabhu said, now listen to me about the phrase Itam Bhuta Guna. Теперь я послушаю объяснение Itam Bhuta Guna. First, Itam Bhuta means Purnanandamoy. Krishna is completely full of ananda. Первый смысл это пурна ананда мой, что Кришна преисполнен ананды. This transcendental bliss of Krishna is so wonderful. If anyone will experience it, then they will consider even Brahmananda, the happiness of liberation, to be a worthless piece of straw. То есть Кришна преисполнен такой ананды, что любой, кто сможет вкусить хоть каплю этой ананды, почувствует, что даже осознание Брахмана, оно невкусное, это подобно какой-то старой сухой соломе. Mahaprabhu said, Sarva Karshaka, Sarva Aladaka, Maharasayan, Apanara Bale Kare Sarva Vismaran.
Krishna is so beautiful. He's Sarva Akashaka. He attracts everyone. Махапрабху сказал, Кришна настолько прекрасен, он сарва акашика, он притягивает к себе всех. Сарва аладака, he gives joy to everyone. Сарва аладака, он радует всех. And Махарасаян, and he makes everyone relish rasa. Махарасаяна, он позволяет всем вкушать расу. Апнарабарит кале сарва висмаран, and by his beauty and qualities, if anyone experiences that sarva visparan, they forget everything. И сарва висмаран, любой, кто познает красоту или качество Кришны, забудет обо всем остальном. If before they were trying for material enjoyment, they'll forget about it. If they wanted yoga siddhis, they'll forget. If they wanted mukti liberation, even if they are liberated, they will forget Brahman. То есть, что бы ни казалось до этого ценным человеку, те цели, которые он преследовал, он забудет обо всем. Если там ему хотелось мистических сил, он это забросит. Хотелось гьяны или там каких-то освобождений, или даже он уже освобожден, да его перестанет это интересовать, это осознание брахмана. If a person is a great philosopher, если кто-то великий философ, and has a deep understanding of Vedanta, глубоко разбирается в Веданте, then shastra yukti nahiya siddhanta vicha esu bhava gune jate madhurya rasa. When one is attracted by the sweetness of Krishna, he will completely forget all shastra yukti, the logical arguments of scripture, and deliberating on Siddhanta. Как только кто-то очаровывается сладостью, качествами Кришны, он тут же забывает о философии, там Сиддханте, ему уже все это неинтересно. Айшварья мадурья карунья сварупа парьята пурната бхакта ватсалья атма парьянта ваданьята Mahaprabhu is saying that Krishna Swarup is complete in Aishwarya, Madhurya and Karunya. Mahaprabhu объясняет, что Сварупа Кришна целостна, наполнена Айшварьей, Мадурьей и Каруньей. All opulence. То есть во полном проявлении. Aishwarya means that he has a capability to control. То есть Айшварья в данном контексте значит, что он силен, что он способен контролировать все, обладает мощью. Being the biggest and the smallest simultaneously. Полностью компетентен. Он может быть самым большим. Он и есть самый большой, одновременно самый крошечный. And transgressing the limitation of any activities that could be performed by a human being or demigod. Преодолевает любые ограничения, возможности человека или девоты. So his Aishwarya is complete. His Madhurya. То есть его Айшварья полноценная, также его Мадурья полноценная. Мадурья means Манухарта. Мадурья это Манухарта. That his beauty steals your mind. Та красота просто пленяет ум, похищает его. So it is that Madhurya, the sweetness of Krishna, that makes one forget everything because he steals your heart. То есть вот эта Мадурья и сводит любого с ума, и он обо всем забывает уже, ничто не интересно. And Aishwarya, Madhurya and Karunya. И Карунья третье. He is very compassionate. Он очень сострадателен. Extremely kind. То есть он чрезвычайно милосерден. And he's also the embodiment of Karun Rasa. He's not only the ashray, the shelter of compassion for others, but in his sweet feature, he becomes the vishay, the object of others' compassion. То есть он не только сам сострадателен другим, но он олицетворение, он тоже является объектом сострадания других, его преданных. It's a very great mystery. То есть не только Ашрай, также Вишай, он тоже является объектом сострадания. Because all people pray, oh God, be merciful to me. Обычно все люди молятся, Господь, жалься надо мной, помилуй меня. But because Krishna's sweetness steals the devotee's heart, it makes the devotee forget his Aishwarya, his power. Но так как сладость похищает ум преданного, то Мадурья заставляет его вообще забыть о всемогуществе Кришны, о его мощи и компетентности. So when the devotee forgets about Krishna's powers,
Now he can feel compassion for Krishna. И как только преданный забывает о мощи Кришны, о его силе, то тогда ему он начинает естественным образом сопереживать Кришне, испытывать сострадание, корону к нему. So some example is given in Shastra. Примеры Шастры следующие. Śrīla Jīva Gosvāmī said, Madhurya anubhavastu tadvayasyāpi anubhavam abhrinoti. The meaning is that when one realizes the sweetness of Sri Krishna, then that sweetness covers up, if someone has realized Brahman, he forgets Brahman. And if he's realized Krishna's personal opulence, he forgets his opulence also. Jiva Goswami объясняет, как только преданный познает Мадхурию Кришны, он тут же забывает об Айшварии Кришны и также его about Айшварии. If someone realizes Brahman, his sweetness makes them forget. And if someone realizes him a personal form but with powers, they also forget about his powers. То есть, если возможность осознать сладость Кришны заставляет человека забыть даже о познании Брахмана. Если он уже осознал Брахмана, ему то он забывает об этом. Если кто-то поклонялся Кришне в Айшварии, то затмевается это Айшвария Мадхурии. So we can give some examples. You know, Devaki, she's from Mathura. Например, Деваки, она из Матхуры. And Sri Krishna appeared in a four-armed form. Кришна предстал перед ней в четырехрукой форме. But it was a baby with four arms. Но это был малыш четырехрукий такой. So though there was Aishwarya, there was also some sweetness. То есть это была Aishwarya, но все-таки сладкая такая. So as Devaki was seeing the sweetness. То есть Деваки, увидев этого младенца и видя эту сладость. Then the sweetness was making her start to forget about the opulence. Она уже не обращала внимания на дополнительные две руки после этой сладости. So she said, Janma Teimaya Sopa. О, Мадхусудан, Мадхусудана. О, Мадхусудан. Наска Мадхусудан. Because of your appearance, I am becoming more anxious and afraid of what Kamsa might do. Сейчас из-за твоего появления я переживаю и волнуюсь еще больше по поводу того, что Камса может вытворить. I'm sure you already had this question in your mind. Вы, наверное, все задавались этим вопросом ранее. Well, when you were reading, hearing Bhagavatam or Krishna book, God appears in the prison cell, and Devaki said, I'm really worried about what Kamsa might do. Вы не задумывались, как Бог? It makes no sense. Бог появился перед Девой, а тут она говорит: так волнуюсь сейчас о том, что Камса может сделать. Это странно звучит. No, it makes sense. Itam bhuta guno hari. That the madhurya of Krishna is has the manoharita, the power to steal your mind. So her awareness of his opulence was being stolen. And she seeing him, oh, he's vulnerable. What will we do? На самом деле все понятно, если вы понимаете смысл Атмарава стиха и понимаете, что Мадхурия затмевает собой Айшварию. И вот проникнувшись в Мадхурию, она стала волноваться за ребенка. Она чувствовала, что он уязвим, беспомощен, его надо как-то спрятать от Камсы и защитить. But she, her realization of Madhurya is not complete. Но так как ее осознание Мадхурии не полноценно, но ограничено. Oh, please arrange for that sinful cancer to not understand that you have taken birth from my womb. So she sees that he still has powers, but she's having an emotion that she's worried about what will happen. То есть у нее микс чувств, она какой-то в частности познает эту Мадхурию, но не полностью, поэтому все равно она обращается к нему как всемогучего, она говорит, сделай так, чтобы Камса вообще не узнал о твоем явлении. Because the Madhurya is taking away her Shastra-yukti and Siddhanta-vichara. Так как Мадхурия просто... The logic of the scripture and deliberation on tattvas. Подрубает ее вот Shastra-vichara, то есть логику Shastra-yukti, то есть она уже не мыслит четко. So Śrīla Jīva Gosvāmī Pāda also gives another beautiful example. Еще один пример приводит Джива Госвами Пад. You know that when Rukmini was about to be married. Перед тем как выйти замуж, то есть she wrote a letter asking Krishna to come and rescue her and gave it to a Brahmin. Когда Рукмини знала, что ее пытаются выдать замуж, она написала письмо Кришне и передала с Брахманом. So when Krishna received that letter, he decided to set off and kidnap her on her wedding day. То есть она обратилась к нему за помощью, чтобы он спас ее от этой свадьбы. И Кришна, прочитав письмо, решил, принял решение все-таки похитить ее. But he went alone.
Он поехал туда один. He did not even tell Balaram. Он даже с Баларамом не поделился своим замыслом. So it happens sometimes at the wedding of Kshatriyas, there's a big fight because Kshatriyas always try to prove who's the toughest. На свадьбе кшатри часто проходят драки, потому что там они пытаются блеснуть своей силой с друг другом. Но часто заканчивается все большой дракой. So Kshatriyas parties can be dangerous. Их вечеринки там опасны. Кшатрийские. So when Balaram heard, oh, my little brother has gone by himself to the city of Kuntina to kidnap a princess. And Shishupala and so many other demonic kings are there. Oh, he was so worried. And he called so many chariots and soldiers and he set off with a whole army to try to get there and protect his brother. Но когда Баларам проведал, что младший брат в одиночку отправился в Кундину, там with elephants and horses and chariots. Похищать принцессу, он подумал, там же Шишупал и вся его эта компания, и Баларам занервничал, он собрал всех воинов, армии огромные, там слонов, всех лошадей и помчался скорее в эту Кундину, чтобы успеть, чтобы как-то на подмогу Кришне прийти. So Balaram Prabhu, he has all that again. Баларам полностью обладает. Why is he worried? Because the sweetness of Krishna, it steals your Shastra Yukti and Siddhanta Vichar. Потому что вот сладость Кришны, она так лишает преданного Shastra Yukti и Tattva Vichara, то есть Siddhanta Vichar. So, Madhuri Anubhavas Tu Tad Dvayasyapi Anubhavan Avrinoti. When one starts to realize Krishna's sweetness, then the knowledge of his opulence is covered, and even if one is absorbed in Brahman, he forgets about Brahman. Когда приходит осознание возможность вкусить сладость Кришны, то начинает затмеваться и осознание Брамана, и также Айшвария. So then, Mahaprabhu gives an example of the four Kumaras. Mahaprabhu приводит пример четырех Кумаров. Ekada Brahmana Putra. Vishnu Loke Yadrichaya. The four sons of Brahma. Четверо сыновей Брахмы. One day by chance. Однажды каким-то образом случайно. That means by the mercy of their guru. Под словом случайно мы имеем в виду. They came to Vaikuntha. По милости Гурудева своего попали на Вайкунту, оказались у врат Вайкунтхи. And we heard how Jaya and Vijay tried to stop them from entering. Мы слышали уже историю о том, как Jaya и Vijay не давали им зайти туда. Because the four Kumaras said, you have Pakshapat, Dosh. И четверо Кумаров возмутились, вы сказали, у вас изъян, Pakshapat. You have partiality, you are partial to people who are wearing clothes, but you are against native people. У вас предрассудки сильные против тех, кто нагишом ходят. Вот вы преференции оказываете одетым. А нам вы оказываете неуважение. So while the Kumaras were criticizing them and cursing them. И Кумары маленькие разгневались, стали ругать Джая Виджая. Then the Supreme Lord himself. Lord Narayan came there. И тут Верховный Господь Нараяна сам появился там у ворот. And seeing Lord Narayan coming with his associates. И когда кумары увидели, что идет Господь в окружении свиты, the four Kumaras bowed down. Они тут же четверо поклонились ему. So Shukadev Goswami saying, and Mahaprabhu is quoting this verse in Sanatana Shiksha. И Махапрабху цитирует слова Шукадева Госвами. Тасья равинда наянасья пада равинда кинжалка мишра туласи макаранда ваю антагата свабиварена чакаратешам сакшобам акшарадюшам апичитта танбо. When the fragrance of the tulsi in the garland of the Supreme Lord. Когда аромат бутонов туласи, которым была украшена гирлянда на теле Господа. Oh, mixed with the fragrance of his lotus feet. Когда аромат туласи с гирляндой Господа смешанный с ароматом его лотосных стоп. And the fragrance of the saffron. И аромат шафрановой пыльцы. It was carried through the air. И когда ветерок понес вот этот аромат в сторону Кумара. And the four Kumaras who were absorbed in Brahman. А Кумары они постоянно bowing down.
они находились в этом осознании Брахмана, divine transcendental fragrance entered into their nostrils. И как раз когда они стояли, склонившись в поклоне Господу, вот этот аромат достиг их ноздрей. And even though the four Kumaras are in a state of complete peace, meditating on Brahman, suddenly their chitta and their bodies even became disturbed, transcendentally disturbed. И для них вообще они всегда расслаблены, они всегда в медитации собраны, полностью контролируют свои чувства, медитируют на Брахмана, и вдруг они почувствовали чита викар очень сильно, чита стала взбудораженной, тело задрожало, они не понимали, что с ними происходит. And they became so attracted. И вдруг они почувствовали сильное влечение. And they completely forgot about Brahman. Вообще забыли про Брахман. You see, if your mind is in Rajagun, then your mind can be attracted to the objects of this world which come from the creation of Rajagun. То есть если ум подвержен сильному влиянию Раджагуны, то он и тянется к объектам этого мира, который является продуктом Раджагуны. But if you are Nirgrantamuni, но если вы уже Nirgrantamuni, you have no ego. У вас нет ложного эго. You have no touch of the gunas. Гуны вас уже не касаются. Then nothing of this world can attract or disturb you. То по факту ничто мирское на вас повлиять не может, вас заинтересовать никак не может. So the fact that the four Kumaras were attracted to the fragrance of the Supreme Lord and then to his beauty and his other qualities means that itam bhuta guno hari, all of his qualities are transcendental, they are nirgun and they are far superior in quality than even Brahman. И сам факт того, что вот аромат Господа настолько завлек кумаров, они так привлеклись им, а потом привлеклись красотой Господа, уже указывает на то, что качество Господа, они трансцендентны, потому что их ничто материальное привлечь никак не могло. So the four Kumaras are the praman for itam bhuta guno hari. То есть вот эта сама лила, вот это состояние четырех кумаров является праманом для вот этого понимания стиха Асмарама. Because many philosophers, Advaitavadis, they say, yes, Bhagavan exists, but he is the highest manifestation of Sattva-gun. So you worship Bhagavan to go up to a higher level of Sattva-gun, then you throw him away and enter into Brahman. But this shows that actually he is beyond Brahman. То есть многие философы Адвайта-вады, философии, они признают форму Господа, но они говорят, что он это высшее проявление Сатва-гуны, поэтому они как будто бы пользуются медитацией на эту форму Господа, до поры до времени, пока они не достигают, они считают уже освобождение, и тогда они забрасывают бхакти, уже признавая безличностный брахман. So тут как раз доказательство иного, что качество, форма Господа никак не сатва-гуна. So impersonalists, это ниргун. Impersonalists, they speak of sagun brahman and nirgun brahman. Поэтому имперсоналисты часто употребляют такие термины, как брахман с качествами и без качеств. So God is sagun, with the truth nirgun. In the form of the gunas is sagun brahman, and then there is nirgun, that is the highest. То есть что одна низшая форма проявления Господа это сагун, а вот ниргун это уже безличностный брахман. But Vedanta Sutra says swapyat, that the absolute truth is uniform, there are not two truths. Но Веданта Сутра гласит свапьят, что абсолютная истина, она одна, едина. There is only one truth. Нет там двух истин. And he simultaneously sagun and nirgun. И что вот эта истина одновременно и сагун и ниргун. Krishna is nirgun because he has no material gunas. And he is sagun because itam bhuta guno hari. He has wonderful transcendental qualities. То есть он ниргун, потому что в нем нет материальных качеств, а сагун, потому что у него вот эти удивительные, замечательные качества, которые привлекают всех атмарам. So, then Chaitanya Mahaprabhu, he gave another example. Затем Махапрабху привел следующий пример. Shukadev Goswami. Привел пример Шукадева Госвами. Париниститопи ваднай гурньей утамашлока лилая грита чета раджасе акьянам ядадита ван. Shukadev Goswami himself said to Prakshit Maharaj, my dear king, I was fully situated in the Nirvishesh Brahman, Nirvana,
the state of liberation. Шукадева Богослави сам поделился своей личной историей с царем Парикшитом и сказал: «Дорогой царь, я пребывал в состоянии нирваны, медитации на безличностный браман». So uttama shloka lilaya grihita chetta. My chitta was captured by uttama shloka lila, the beautiful pastimes of merciful Krishna. Но uttama shloka lilai, то есть лилы uttama shloki просто похитили мою читту. And that is why. И поэтому. Akyanam yadaditavam. That's why I underwent the study of Srimad Bhagavatam. И поэтому я стал изучать Шримад Бхагаватам. Perhaps you know that Shukadeva Goswami was in the womb of his mother Vitika for so many years. Вы знаете многие истории того, как Шукадева Госвами много лет оставался в лоне мамы Витики. Srila Vyasadev said, "Oh, my dear son, why don't you come out?" Vyasadev уже вызывал его сына, говорит: "Сын, выходи наружу, ну что ж ты там?" You're giving many problems to your mother. Зачем ты маму так беспокоишь, только дискомфорта ей создаешь? Inside, he said, "I don't want to come out because I may go in Maya." Сын изнутри ответил: "Я не собираюсь выходить наружу, я боюсь показаться под влиянием Майи." So then, Srila Vyasadeva said, "I give you the guarantee you'll not go in Maya." Vyasadeva сказал: "Я тебе гарантирую, что под влиянием Майи ты не попадешь." Shukadeva Goswami said, "Why should I trust you? You're also married." А с чего я тебе буду доверять, папа? Ты женат. He said, "I'll only trust Krishna." Я только Кришне поверю. So then Srila Vyasadeva prayed and called Krishna from Dwarka. Когда уже Vyasadeva пришлось молиться и звать Кришну из Двараки. So Krishna came and gave a blessing. Кришна сам лично пришел. When you are born, you will not be touched by Maya. Пообещал, я тебя благословляю, что когда ты выйдешь из лона мамы, Майя тебя не коснется. So then when Shukadeva Goswami was born, he was like a 16-year-old boy. И когда Шукадев Госвами все-таки уже родился, ему уже он подростком был, ему 16 было. And completely naked, he just walked straight out of the door without looking back. Родился, встал и пошел так нагишом, не оглядываясь по сторонам, просто вышел из дома и ушел. So Sutta Goswami prays to his guru. Yam prabhyajantamano petam apetukrityam dvaipayano virakhataraya juhava putaiti tanmayatayotarabho vinerus tansavabhutaridimam unamanuktosmi. I pray to my Gurudev Shukadev Goswami. И Сута Госвами молится пранам-мантре своему Гурудеву. Yam prabhyajantam. Anupetam apetukrityam. Without undergoing any samskars or ceremonies. He just... And on the day he was born, he just immediately left home. Сказал мой Гурудева, родившись, сразу не проходя никакие самскары, никакие не совершая ритуалы, сразу покинул отчий кров. Дракатра Аджухава, and Srila Vyasadeva was running behind him, feeling separation. А Srila Vyasadeva бежал вслед за сыном, испытывая чувство разлуки. Путрети танмая тайотарабо бедедус. And he was calling, "Oh, my son," but he had disappeared into the forest. Он звал его, сын, мой сын, но след, то есть сын исчез в лесу. Shukadeva Goswami did not look back, he did not give an answer. Shukadeva Goswami даже не повернулся в сторону отца и не ответил ничего ему. Taravobinedus, only the echo came back from the trees. Только отголоски эхо прозвучали от деревьев. Because they were saying, "Oh, my son," and the trees echoed back. Your son. Who is a son? Who is father in this world? Кто тут вообще сын, отец в этом мире? So Sutta Goswami is saying, "My Gurudev is so powerful that by his mercy, even the trees can give instructions to Vyasadeva, the author of the Vedas." Еще когда Сута Госвами говорит, мой Гурудев настолько мощный, что даже под его вайбавом влиянием, то есть деревья заговорили и стали мудрые наставления давать самому Шриле Вьясадеву. My guru is in the heart of every living entity. Потому что мой Гурудева в сердце каждого живого существа. One has to see like this. This is the vision of a shishya disciple. Это лучшее видение, идеальное видение для ученика, вот так воспринимать, что Гурудева в сердце каждого живого существа. So Srila Vyasadev could not find him. Srila Vyasadev не мог разыскать Шукадева Госвами. Shukadeva Goswami was walking and he came past the lake
of young ladies, they were bathing in the water, playing there naked. И еще когда Госвами шел, прошел мимо озера, и там девушки купались нагишом. And Shukadeva Goswami went past them. Shukadeva Goswami просто прошел мимо, пошел дальше. Then Shri Yasodhara came running by, and they were shy and they got cloth and covered themselves. Через какое-то время бежал Шри Лавьясадев вслед за сыном, и девушки тут же засмущались, выскочили, прикрыли тела одеждой. Шри Лавьясадев said, "My son is young and beautiful and you're like your age." И Шри Лавьясадев вообще не понял. Он говорит, я заинтригован, что происходит. Мой сын сейчас проходил мимо, он юн, красив, but вашего возраста. You did not become shy. И вы не засмущались. And I am old enough to be your great grandfather. А я уже стар, готов вам там дедом, прадедом быть. Huh? And you became very shy. И тут вы меня засмущались. Why? Почему? They said, because when we saw him, we understood that he cannot see any difference at all between Larki and Lakri. А они сказали, потому что увидев его, мы тут же поняли, вот такая у него была аура, что он не делает различий между девочкой и деревом. Larki means a girl, and Lakri means piece of firewood. То есть между дровами или женским телом он не видит различия вообще. Вот такой он был. So Shri Vyasadeva was thinking, how can I bring my son home? Shri Vyasadeva все думал, как вернуть сына домой. So he told some of his disciples, go out into the forest. And you should recite this verse. И попросил своих учеников, сказал, вот этот стих сейчас заучите, и идите в лес и громко его цитируйте. Бахапидам натаваравапуху карео карникарам Бепрадбаса канака капишам байджаянтин чамалам Рандрандейно адарсудая пуреян гопабриндей Vrindaranyam Swapadaramanam Pravisar Gita Kirtihi. So they went out into the forest and they were singing this verse of Srimad Bhagavatam. Они пошли в лес и громко нараспев произносили этот стих. And very soon they saw a young naked person come running there. И вскоре они увидели юношу, голову юношу, который бежит из чащи леса по направлению к ним. Bahapidam Natavarapapuhu. See Krishna. Decorated with a beautiful peacock feather and with karnikar flowers behind his ear. Кришна прекрасный, волосы у которого украшены павлиним пером и за ухом которого цветок карника. Я знаю, что цветок, что он делает. With beautiful golden cloth over his shoulders. Что украшено цветочком карникара желтым. Beautiful golden cloth over his shoulders and a Vaijayanti mala. Золотая шаль украшает его плечи, а грудь его украшает Вайджанти Мала. He's entering into the forest. И он входит в лес. Surrounded by his friends. В окружении своих друзей. They're singing his glories. Они поют о его славе. And he's taking his flute and filling the holes of his flute with the adaramrita, the nectar of his lips. Он подносит свою флейту к устам и наполняет ее нектаром своих уст. When Shukadeva Goswami heard this, he came running. Shukadeva Goswami, услышав этот стих Шримад Бхагаватам, он бегом стал бежать к этим людям. He said, "Oh, I have heard from you about the glorious form, the roop, of a wonderful person. Can you tell me about his qualities?" Он сказал, "Я только что услышал, узнал от вас про прекрасную рупу, форму удивительной личности. Вы можете мне рассказать его качества?" They said, "Don't just wait." Они сказали, "Подождите минутку." And they went back to the ashram. Пошли обратно в ашрам Ясадева. And they told him what happened. Рассказали ему о том, что произошло. Шри Лавьясадев сказал, "My plan is working." Ясадев понял, так работает план. Said, okay, now you should go in the forest and sing Aho Bakiyam Stanakala Kutam Jigyam Sayapayayadapyasadvi Labegatim Dachutitam Tatanyam Kambadayalum Sharanam Brajema. Он сказал, возвращайтесь теперь в лес и вот этот стих пойте там. So they went into the forest, they were singing this. Опять отправилась эта делегация в лес и громко пели стих. Again, this young naked boy came running. Снова этот юноша голый выбежал оттуда из леса. It's a verse of Uddhava saying, oh. Это молитва Удавы. Who would not surrender to Sri Krishna? Который говорит, кто же не захочет предаться Шри Кришне? He is so kind and merciful. Он же настолько добрый. He is causelessly merciful. Вообще беспричинно милостивый. Even a wicked demoness, Rakshasi Putana, came to kill him with poison when he was a baby, and he liberated her and sent her to Golok, to the spiritual world, and she became
attained the position of the assistant of his maidservant, of his nursemaid. Но столько милости, что даже когда эта отвратительная ведьма, демоница Путана пришла, намереваясь отравить его ядом, он ей дал освобождение, вообще прямо отправил ее на Голоку, предоставив ей возможность стать его нянечкой в духовном мире. So then, Shukadev said, I want to hear more about this person. Шукадев Госвами уже был заинтригован, он сказал, я хочу побольше узнать. So then those disciples said, then come with us. Ученики Госвами сказали, ну тогда пойдемте с нами. And Srila Vyasadeva was standing waiting. И привели его в ашрам, на пороге которого стоял Шрила Вьясадев, ожидая сына. His plan worked and his son was coming home. То есть все шло по плану, сын вернулся домой. And Srila Vyasadeva taught him 18,000 verses of Srimad-Bhagavatam. И тогда уже Шрила Вьясадев обучил сына всем 18,000 шлок Шримад-Бхагаватам. So, here is one very deep point. Тут есть, кроется один нюанс такой важный. All words have two faces. У всех слов есть две стороны. If you are in Maya, you will see the illusory face of those words. То есть, если вы находитесь в Майе, вы видите иллюзорную сторону этого слова. And if you are not in Maya, then you can see the transcendental face of those words. То есть, как два лица у каждого слова. Те, кто в Майе, они слышат только вот материальное значение. That is the actual meaning. А те, кто вне Майи, то в потоке духовности, они слышат истинный смысл, настоящий смысл слова. The natural meaning of a word, the conventional meaning of the word is called Rudhivritti. Обычное значение слова называется Rudhivritti. So when ordinary people listen to words, then they take Agyarudhi. Agyarudhi means the conventional meaning as understood by an ignorant person. То есть обычные люди, миряне, они слышат агьявритти, то есть обычное обывательское значение слова, материальное. But then there is vidvadrudhi. Но есть vidvadrudhi. Vidvadrudhi means the conventional meaning, which is naturally understood by a vidvat, the learned persons. То, как это естественно понимают просветленные люди. That means enlightened persons. То есть просветленная личность слышит естественным образом, слышит свой духовный смысл слова каждого. So, don't think that Shukadev Goswami only heard Bahapidam Natavarabhu. When that because he was liberated, when that Shabda Brahma, transcendental sound vibration touched him, then he was seeing Bahapidam Natavarabhu. То есть понимаете, когда Шукадева Госвами услышал этот стих, он не просто слышал эти слова, так как он уже был просветленный Мукта Пуруша, то он уже сразу увидел эту лилу, облик Кришны. That is called Shravana. Это называется Шравана. То есть слышать и видеть сразу. Understand? That is called Shravana. Это истинная Шравана. So, our Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Sarasvati, he said, what is the Gaudiya Math? Prabhupada Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur говорил, что такое Gaudiya Math? He said, in a world which is filled with Agyarudhi, the Gaudiya Math is the appearance place of the Vidvat Rudhi of all words. Он сказал, посреди мира, наполненного Агья, in a world which is called Agyarudhi. В мире, наполненном Агьярудхи, Вритхи слов, это то место, где проявляется Видватрудхи. The appearance place. Место явления Видватрудхи, значение слов. So that is the meaning of Gaudiya Math. Вот это есть, что такое Gaudiya Math. Math means Matanti Vasanti Chatra Iti Math, where students stay to study the scriptures. Math – это то место, где студенты живут и изучают священные писания. And Gaudiya means the followers of Chaitanya Mahaprabhu. А Gaudiya – это последователи Chaitanya Mahaprabhu. So Chaitanya Academy is just the translation of Gaudiya Math. Chaitanya Academy – просто перевод на более современный язык Gaudiya Math. Where the students stay to study the scriptures and receive the Vidvat Rudhi of words. То место, где студенты живут вместе, чтобы изучать шастры и познавать Vidvat Rudhi, значение слов. All confusion. Вся путаница. Comes from the inability to receive that Shabda Brahma. Возникает из-за невозможности услышать Шабда Брахму, принять. Only the disciple who is fully surrendered and dedicated and anyabilashtashayam, giving up all worldly desires,
they can receive that Shabda Brahma and experience the Vidvat Rudi of words. То есть все трудности, проблемы возникают из-за неспособности принять Шабда Брама. Только искренний ученик, такой простодушный, который предан своему учителю и открыт, и просит, чтобы учитель заполнил его трансцендентными знаниями, он сможет услышать Шабда Брахму. Otherwise, you will receive the Агья-Рудхи. Иначе вы получаете Агья-Рудхи, то, что вы слышите, с чем вы остаетесь. Just like a person, he hears. Oh, Gurudev said, we should remember Krishna Lila. Например, кто-то слышал, что Гурдев сказал, надо памятовать Кришна Лилу, помнить Кришна Лилу. So I'm going to remember the Lila. Он думает, я сейчас I'm буду... doing now Lila Smarana. Сейчас я буду вспоминать Лилу, и буду... это у меня Смарана будет, Лила Смарана. Mm-hmm. But... Is he remembering the Lila? Он памятует Лилу. If you're not seeing the Lila, how will you remember it? Если вы не видели Лилу, как вы ее вспомните? То есть как My Gurudev used to say, you want to serve Krishna. But you have not seen Krishna, how will you serve him? Гурудев спрашивал иногда преданных людей, говорит, вы хотите служить Кришне, но вы его никогда не видели, как вы будете его служить? So start by serving his name. Начните служить его имени. And if you serve, you just serve Krishna's name. After some time, Krishna will come to you and say, "Oh, how can I serve you?" То есть начинайте так стучаться в дверь, служите его имени, со временем Кришна придет к вам и спросит, а чем я могу быть полезен тебе? And then you can serve him. И тогда уже увидев его, вы сможете начать служить ему непосредственно. So the person, oh, I have to remember Krishna's lila. Okay, but they're not remembering Krishna's lila, they're remembering the words describing his lila. So the actual lila and some words, some description, these are two different things. То есть надо глубоко вникать в понимание, что мы делаем. Если я сейчас буду памятовать Кришна лилу, мы не памятуем Кришна лилу, если мы ее еще не видели. Мы памятуем, вспоминаем слова, которыми была описана эта лила. So someone may say, but the description is not different from the lila. Кто-то скажет, ну катхани отлично от лилы, слова, которые описывают ее. Yes, but for whom? Да, но для кого этот вопрос? Для кого они не отличные? You are chanting Hare Krishna and sleeping. Если вы там засыпаете во время повторения Харинамы. But you are telling me. А мне вы говорите. The words describing his lila and lila is the same. Even the name of Krishna and Krishna is not the same. Otherwise, why are you sleeping? То есть вы мне утверждаете, что слова, описывающие лилу, и сами лилы не отличны, но тогда давайте поговорим вначале о том, что святое имя не отлично от Кришны. Ну, кажется, в большинстве случаев оно отлично, потому что если бы Кришна там был с вами, в этот момент вы бы не засыпали, пока вы повторяете имя. Намакшара Бахирай, Намабатукабунай. Jagannanda Pandit said, only the external syllables of the name Krishna, this is not Krishna. Jagannanda Pandit говорит, вот эти внешние слоги, звучащие и составляющие имени Кришны, они не являются именем Кришны. The name chanted by those persons who have attachment to Asat Sangha is not the holy name. Asat Sangha by Krishna Nam Nahi Hai. Потому что настоящее имя и истинное имя Кришны не приходит к тем, кто общается с дурной компанией, кто поддерживает асатсангу, то есть оно, имя бежит асатсанга. И намапарадха это тоже не имя Кришны. So if you are chanting намапарад, then what is your lila? То есть если вы называете намапарадху, то какая речь о каких лилах? Это лила апарадхи уже будут тогда. So in this way, though the scriptures and the sadhus they give instructions. But persons who are not surrendered, they are independent and maintaining attachments, this sound never touches them and they never experience the Vidvat Rudi, the actual meaning of the divine words. То есть садху, шастра, они дают наставления, но у нас какая-то бронь вот это стоит, и вот Vidvat Rudi не проникает, и все остается вот на уровне невежественного понимания слов. Pratamam namna savanam antakarana shudhyatam apeksham. Srila Jiva Goswami Pad said, hearing the holy name depends on purity of heart. Jiva Goswami Pad говорит, возможность слышать святое имя зависит от чистоты читы сердца. And then, shudeja antakarane rupa shavaneena tadudoy yogyata bhavati. Once the heart has become cleansed, cheto darpana marjanam, by repeatedly trying to hear the name without offense, then, when you hear about Krishna's form, hearing about his form causes the awakening. Tad udoy yogyata bhavati. Krishna's form awakens in the heart.
И Джо Гасвами объясняет, что вначале нужно очистить сердце вот этим регулярным, непрерывным повторением святых имен, и потом уже, когда сердце чистое относительно, то когда мы услышим о форме Кришны, вот эта форма сама проявится в чистой чити. And when his form is fully awakened, then his qualities awaken. И когда уже ясным образом видна форма Кришны в сердце, то тогда начнут проявляться его качества. Then his associates and pastimes. Потом поэтапно спутники, а потом уже лилы. So persons who understand this, they can have some entrance into the Vitvat-Rudhi meaning of the words Shravanam, Kirtanam, Smaranam, Padasevam. Поэтому вот те, кто уже поняли наставление, Джива Госвами доносит до нас истинный процесс, что тогда уже обретает новый смысл слова, вот такие практика Шраваны, Киртаны, Смараны, что это за это? That is real bhakti. Вот это тогда уже у нас есть шанс практиковать настоящее бхакти. Гуру Парашай, Дикши Гуру Севан, Садзама, Пратяшикша, Саду Маганугаман, taking shelter of Guru, receiving initiation, rendering service, following the sadhus, even the first 20 angas of bhakti, they are called only the praveshdwara, only the door to become qualified to actually experience shravanam, kirtanam. То есть нужно понимать, что такое истина сварупа бхакти, то шравана, киртана, смарана. Praveshdwara, first 20 angas. То, что даже первые 20 анг, начиная с гуру пада шрай, принятия прибежищ, там, инициации, служения, общения с саду, это всего лишь praveshdwara. Рупа Госвами объясняет, первые 20 анг это лишь вход, врата бхакти. So настоящая бхакти начинается уже потом. Those who receive Agyurudhi, they think, oh, I have been practicing bhakti for many years. Но есть многие, они вот приняли все на уровне Агьярудхи и уверенно заявляют, да я уже ветеран со стажем 20 лет в бхакти. But when they start to understand Vitvat-Rudhi, then they realize, oh, I'm actually very far away from the door. А как только они начнут понимать Vitvat-Rudhi, то они поймут, да я еще там у дверей где-то за дверями стою, еще не вошел даже. So try to come to the door. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakati Sadma Bandobu Savdhan Mate. То есть будьте серьезными, серьезно отнеситесь к своему духовному развитию и стремитесь хотя бы добежать до этой двери и сделать там уже войти когда-нибудь туда. So, Shukadev Goswami hearing Bahapidam Natavaravapu saw the beauty of Krishna. He wanted to know about his gun qualities. So then he heard Aho Bhakiyam Starakalakutam. How Krishna so causelessly merciful. Then he could not stay alone in the forest anymore. And he came back to the ashram of Srila Vyasa. Shukadev Goswami, реально вот эта рупа Дьяна для него была, он услышал стих, описывающий форму Кришны, он тут же увидел эту форму. Он захотел познать качество Кришны, он услышал о качествах, он осознал их, и после этого понял, он не хочет жить в одиночестве в джунглях, и захотел вернуться в ашрам. So, atmaramas chamunayo, ne granta apyurukame, kuravanto hoitu kim bhaktim, tambhuta guno hari. There's some of the most secrets here. Тут много секретов. But we'll not tell it yet, because we're just listening to Mahaprabhu. He's going to tell it later. Мы еще не время их услышать, потому что мы слушаем Махапрабху по той последовательности, в которой он рассказывает Санатни Госвами. Mahaprabhu gave the example how the four kumars were attracted to the fragrance of Lord Narayan. Mahaprabhu привел примеры четырех кумаров. He gave the example how Shukadev Goswami was attracted to the beauty of the description of Krishna's form and qualities. Как те привлеклись ароматом и красотой Господа. Привел пример Шукадева Госвами, который привлекся рупой Господа и качествами. Then Mahaprabhu is floating up, up. И Махапрабху все вздымается выше и выше и выше парит. And he said, oh, and the gopis, they are most attracted to Krishna's form and qualities. Это вот гопи, они больше всех притягиваются красотой, формой и качеств Кришны. Mahaprabhu said, see, Krishna attracts the minds of the gopis with his beautiful transcendental bodily features. Кришна похищает, пленяет сердца и умы в раджа гопи своим прекрасным телом, своей красотой своего тела. Then Mahaprabhu explained this verse. И затем Махапрабху объяснил этот стих из Шримад Бхагаватам. Викшалакавита мукам тава кундаласви Gandastalara sudamma sitavalokam Dada vayancha bhujadandra yugam vilokya Baksha sviyaikaramanam chabavamadasyana.
It is of Pranayagita. Это стих из Пранаягиты. So the rest of the class will only try to be touched by the air of these words of Prajapati. Сейчас до завершения класса мы постараемся поглубже погрузиться вот в это состояние соприкосновения с этими трансцендентными чувствами в Раджа-гопи. First we give our pranams. Банде нанда браджействинам падаре нама бикшназаха ясам хайкатут гитам пунати бхуванах траям. Bow down again and again to the dust of the lotus feet of Braja Gopis. When they speak, the glories of Krishna purifies the three worlds. Я снова и снова кланяюсь пылинке со стопы в Раджа Гопи, когда эти девушки из деревни Нанда Махараджа прославляют качество Кришны, их пение очищает три мира. First, what is the context in which they are speaking this verse? Каков контекст этого стиха? При каких обстоятельствах зазвучали эти слова? In their childhood, and gradually they came towards Kishore age, adolescence. They had fallen in love with Krishna. And their purvarag, their intense attachment in separation, had become very high. То есть изначально с детства они дружили с Кришной, они любили его как друга. И позже, когда они стали достигать подросткового возраста, юности, то они стали сильно влюбляться в него. Вот они достигли того глубокого состояния пурвараги, ранних этапов влюбленности. And they could feel that Kishore Krishna, he was awakened in his heart unfulfilled desires. And they wanted to fulfill Krishna's desires. Казалось, что там чувство взаимное со стороны Кришны, и они им казалось, что он испытывает какие-то желания, которые они были готовы исполнить для него. So Bhagavan Bhaktara Tri Fasharat Fula Malika Viksharanta Manastakre Yoga Maya Mupasataha. On the full moon night in the beautiful autumn season, see Krishna went into the forest and played his flute, and the Braja Gopis abandoned everything, whatever they were doing, and they ran there to him. И однажды в полнолуние осенью Кришна заиграл на флейте, уйдя далеко в лес ночью. И гопи, услышав мелодию флейты Кришны, бросили все, чем бы они ни занимались, и побежали туда в лес. Then, when they got there, instead of accepting them, Krishna very surprisingly spoke very cruel words. И когда они наконец-то пожертвовали всем ради него и пришли в лес, оказались рядом с ним, к величайшему удивлению и шоку, Кришна, вместо того, чтобы обрадоваться их появлению, вдруг стал как-то очень жестоко с ними разговаривать, отсылать их домой. Свагатам бо махабага, прям ким караванива, баджасанавям качит брутагамаркаранам. Welcome to the forest of Vrindavan. Как-то формально он с ними заговорил, так прохладно говорит, добро пожаловать в лес Вриндавана. Why did you come here? А что вы тут делаете? Was there some problem in the village? Что-то в деревне случилось? You can tell me. Вы можете поделиться со мной? Pratiyata prajanneha stayam srivi subhagdana. You should not stay here. Вам тут не следует. We are young boys and girls should not be together at night. You should go home. Вам не следует тут долго проводить время вместе, потому что я юноша, вы девушки юные, это нехорошо. Давайте возвращайтесь обратно в деревню поскорее. So in this way, Krishna sent them away. Was speaking to send them away. То есть был явный отказ с его стороны, что я вас тут не ждал. In 10 verses. И они были шокированы, они стали оспаривать вот это. Ну то есть он их убеждал. 11 стихов он сказал, что вы должны вернуться. In Pranayagita, Sri Krishna, so the gopis are cutting the 10 verses of Sri Krishna with their own 11 verses. И на его аргументы гопи выступили с контраргументами на его 10 шлок, они выступили с 11 в форме Пранайгиты. Each verse is a reply to one of the verses of Krishna and something extra. То есть там есть корреляция между каждый куплет Пранайгиты отвечает на что-то из слов Кришны, ну, с добавкой. So this verse. Вот этот стих. Gopis are saying, Vikshalaka Vritamukam Tavakundarasmi. Oh Krishna, we saw your alaka, your curling hair. Gopi говорит, мы увидели твои вьющиеся волосы, твои локоны.
That Avrita was covering your face. Покрывающее твое, обрамляющее твое лицо. Tavakundala, we saw your earrings. Увидели твои серьги. Which are three, very beautiful. Ты очень красивый у тебя. Gandastala, Arasuda, we saw your beautiful cheeks. Твои красивые щеки увидели. Adrasuda, and the nectar of your lips. Заметили нектар твоих уст. Hasitavalokam. And your smiling and your glances. И твои взгляды, и тоже твои улыбки. Да, баянча, буджа, данда. You come below, and we saw your two strong arms that make us become fearless. Видели твои такие крепкие руки, мускулистые, которые, ну, видя которые, мы чувствуем себя под полной защитой. Вакша суяй караманам. And we saw your very beautiful chest, which is the abode of beauty or the abode of Lakshmi. That means there's a golden line on the left side of Krishna's chest. И также мы увидели твою красивую грудь, которая является обителью Шри, то есть можно быть красоты, или Шри это сварна-река, то есть золотая такая полосочка на груди Кришны, это где символизирует Лакшми. And only seeing all these things, Chabavama Dasya. Only seeing this, we have become your maidservants. И увидев все это, в тебе мы почувствовали себя твоими служанками. Why did Gopi speak these words? Почему Гопи произнесли эти слова? Because Krishna told them, Asvagyam. Потому что Кришна им говорил, Asvagyam. Kulastriya, for a chaste woman from a good dynasty. Что для девушки, добропорядочной девушки из хорошей династии. Upapatyam, to have a upapati, to have a paramour. To have a relationship with a man she's not married to. Иметь незаконные отношения с юношей, с которым она формально не заключала брак, у нее нет отношений. Krishna said, Asvargyam, this will not lead to Swarga, heaven. И Кришна говорит, Асваргьям, это не приведет к краю. Аясям, it will not lead to fame. You become infamous. И славы не придаст хорошей репутации, наоборот, принесет бесчестие. Джугупситам, it is condemned. Savatra everywhere. И вообще это порицаемо всеми и везде. Why? Because Falgu, this happiness of the paramour relationship is very meager. Уже какая там радость в таких любовных отношениях незаконных? Krichcham, it's a cause of suffering. Там мало удовольствия и радости, а вот страдания будет много. Bayavaham, and it brings fear into your life. И все время вносит элемент страха в жизнь. So. You should not come here and try to have a relation with me. Поэтому вам не надо тут со мной пытаться развивать никакие отношения в лесу. So by these words, Krishna is saying to the gopis, it's all very nice that you have affection for me. То есть Кришна говорит, да, это замечательно, что у вас есть ко мне чувство, это приятно. If you have the samanya priti, like a general kind of affection. Ну если просто я вам нравлюсь, вот импонирую. Then that is okay. Это нормально. But if you have an affection for me, which is against dharma, it has to be given up. Но если вы уже влюбились в меня и что-то уже испытываете, что идет наперекор дарме, от этого надо избавляться срочно. Why? By following dharma, you go to heaven. Потому что дарма приведет вас в рай. But if you don't follow dharma, asvargyam. А если не пойдете в рай, то в другое место пойдете. Then you cannot go to heaven, my dear Gopikas. То есть если вы будете любить меня, то в рай вам не светит, мои дорогие гопи. So then Krishna thought, the gopis will say, well, we never had it in our mind to go to heaven anyway. А Кришна думал, что гопи скажет, а мы в рай не собирались вообще. So then Krishna says, не было такого в планах у нас. А я сейчас съем. Oh, you will have a bad fame. И подумав, что сейчас они скажут, в рай нам не важно, он стал стращать дальше. Он говорит, вы опозоритесь, будет плохая репутация, испортится. Then the gopis will say, we don't care about our bad reputation. Потом он подумал, сейчас скажут, репутация нам дела нет. So then Krishna said, Falgu, this enjoyment is very little. Потом сказал, так какое там удовольствие в таких вот любовных отношениях? Ну мало там удовольствия, Falgu. So then. He was thinking the gopis will say, actually, no, we have experienced this, it's not a little pleasure, it's so much pleasure. Но он был уверен, что не скажет, совсем не фалгу там. Because one day, много удовольствия. One day, Krishna played his flute in the forest, and all gopis came there, and they bowed down and touched his feet. And the moment they touched his feet, they felt so much bliss.
They never wanted to be in the presence of their husband ever again. У них уже был предыдущий опыт один раз ранее, однажды, когда Кришна заиграл на флейте в лесу, и гопи сбежались туда, и они смогли коснуться его стоп. И вот в этот момент, прикоснувшись к его телу, они почувствовали такое состояние, что после этого они уже не могли сближаться с мужьями, смотреть на мужей не могли. So, they felt such a pleasure that all this pleasure would be a festival of joy even for Lakshmi Devi in Vaikuntha. Они испытали такое удовольствие от прикосновения к его ступне просто, что они подумали, это состояние было бы праздником для самой Лакшми Деви на Вайкунтхе, если бы она такое испытала. Krishna could see in their eyes they're about to say. И по выражению. But it's not a little. По выражению глаз он уже видел, что там они хотят сказать совсем не фалгу. So then Krishna added, Krishnam. И Кришна решил там усилить аргументы Кришчан. А страданий-то сколько будет? Because the family members and society make so many problems. Родственникам это не понравится, обществу это не понравится. But then gopis were thinking. Гопи подумали. In the shastra called Shringar Tilak. Что в шастре, которая называется Шрингар Тилака? It is said, Bhamata Dulabhaktvam Cha Srinam Ya Cha Nivarana Tadeva Panchabanasya Mangei paramam ayudam. If a woman is contrary, там сказано, если женщина, девушка ведет себя строптиво, так, and she's also inaccessible, если она недотрога, ведет себя недоступно и такой, and she also rejects the advances of a man, там мужчину снова и снова. Then these are the most powerful weapons of Cupid. Они подумали, что they increase the happiness of the meeting. Что это насыщает потом радость встречи, вот это мощное оружие Купидона. So, actually, you are saying all these problems, but for a woman who is very passionate, these problems give more excitement. Они думали, вот ты перечисляешь все эти минусы, на самом деле для страстной девушки это большие плюсы. You say that there will be suffering in this. Страдания. It's the nature of rag. Dukam apyadikam chite sukatvena eva rajate. That rag turns suffering into happiness. So if there's suffering, it will be more happiness. Что ты стращаешь нас страданиями? Но в состоянии раги природа рага такова, что она превращает страдания в удовольствие и радость. То есть чем больше страданий, тем больше удовольствия мы получим. So then Krishna, seeing that they may say this, he said, Bayavaham. Предвидя, что вот они it так will bring a very fearful situation. Он стращал их дальше. Он говорит, страх это сколько будет в вашей жизни, если мы вступим в эти неприемлемые отношения. So then gopis were thinking, but in the Vishnu Gupta Samhita. Гопи подумали, но в Вишну Гупта Самхите. It is said, Yatra Nisheda Vishesh. Where there are rules and regulations, don't do this. It is forbidden. Они подумали, что там, где написаны, там, где изложены правила предписания, так эти, что это нельзя, это запрещено. You cannot meet with this person. С этим нельзя видеться. Then mrigakshi nam tatraiva nagaranam nebaram asajate hridayam. Then when that lover and beloved who are forbidden to meet. When they meet, their hearts begin. Their hearts swell up with joy. То есть Вишна Гупти Парани говорится, чем больше запрета, тем слаще встреча. Когда наконец, несмотря на все там бесконечные запреты, когда возлюбленные встретятся, наконец-то их сердца просто расплавятся от радости и счастья, что они вместе. So then finally, Sri Krishna said, Jagupsitam. That means Krishna сказал, Джугупситам. That the relationship with Upapati, a paramour lover, is condemned everywhere. То есть, но потом он сказал, что отношения с любовником, ну, они порицаются везде и всеми. That means Krishna saying, I know that you can tolerate all these criticisms, but why would I, being your friend, put you in such a terrible situation? То есть он говорит, это будет нехорошая ситуация. Говорит, да, я знаю, я вижу вашу готовность терпеть все эти неудобства и все, ну, все эти вышеперечисленные минусы, но все же, если я ваш друг, зачем я буду подвергать вас этому неудобству, вот такой плохой ситуации? So, Krishna said, you should return to your homes. Поэтому возвращайтесь домой. But when Krishna speaks, his words have double meanings. Но, конечно же, когда Кришна говорит, все его слова имеют много смысла. Двусмысленно говорит. Jagupsitam cha sarvatra. It is condemned everywhere. Это порицаемо везде. Means
You have heard from that Gaugacharya said, Tasman nandatmajoyam te narayana samo gunai. That Krishna has qualities just like Lord Narayana. То есть я знаю, что вы от Гаргачарьи, там из его предсказаний знаете, что он предрек, что у меня будут качества, как у Нараяны. So no one can have a paramo relationship with Lord Narayana, because everyone is by nature his servant. Понятно, никто не может вступить в такие. It cannot be against dharma. То есть не может быть нарушением дармы иметь любовные отношения с Господом Нараяной, потому что все по факту его слуги. So Пракрити. Here Jugupsitam Chasavatra, it is condemned everywhere, means everywhere else. But not in my case. То есть он сказал, это порицаемо во всех ситуациях и случаях, ну, кроме из исключения ситуации со мной. Я исключение из общего правила. Another meaning is, Krishna says here, upapatti. Также слово upapatti он использует. So, apati, apati, no, the word pati, husband, муж, means apata. Apatta means one who is attained through dharma. Apatta. So husband is the associate you attain through the principle of dharma. Тот, кого вы получаете в жизнь по дхарме. So what is the opposite of the apati? А противоположность apati. Attained through dharma is upapati. Это upapati. In other words, association with a man that wasn't attained through the dharmic channels. То есть тот, кого вы обрели не через дармические каналы там, не действуя по дарме. So, the word upa, the prefix upa, can mean the opposite. Может указывать на противоположность. It can also mean samipe, being near. Или какую-то близость, кто-то, кто рядом. So when Krishna says, Yopapatyam, being near the husband, Aswargyam, being near your husband will not take you to heaven. Being near the husband is a very low pleasure. Being with the husband will make you suffer and be full of fear, all these things. Now, everything becomes the opposite. То есть вот так принимая это значение во внимание, можно переиграть смысл всего, что сказал Кришна, сказал, находясь рядом с мужем, вам не принесет ни счастья, ни в рай вы не попадете, и страха будет много, и вообще это порицаемо всеми, и не нужно вам. Сплошное беспокойство будет, приведет, если вы будете рядом с мужем. Не надо быть рядом с мужем. This is all terrible. So the implication is don't go, be here. То есть это вообще бред, не надо быть с мужем, оставайтесь тут лучше для вас. Because serving the husband is the paradharma. Потому что служение мужу это парамдарма. Supreme dharma. Высшая дарма. But according to paradharma becomes parodharma. But they can be an A there in Sanskrit. So it means, oh, serving a husband is param adharma. То есть можно переиграть вот эти словосочетания с пара дхарма, но так как часто упускается буква А, допустим, там из-за слияния слов, то может звучать это пара адхарма, что это худшее среди всего, что может быть. Это величайшая дхарма служить мужу. So upapati. Upapati. Yeah. Being near to me, находясь рядом со мной, will give a happiness, asvargyam, not like happiness in heaven, more than that. Принесет радость, которая превосходит радость рая даже, asvargyam. Там быть со мной это получше, чем оказаться в раю. And it is not ayashvam, taking away your reputation. И никакой и репутацию это вам не испортит никак. Rather, it is ayaha subhavaho vidu. That means it brings you great fortune. Наоборот, принесет вам великую удачу. Because aya can mean fate or good fortune. Потому что aya может означать хорошее, ну, повезение, удачу. Falgu means this pleasure is little. Что удовольствие такое незначительное, маленькое. And kricha means suffering. Крича это страдание. But if you put the two words together, it means, oh gopis, when you meet with me, there'll just be a little suffering. Но если все поменять, можно сказать, что когда вы встретитесь со мной, будет немножко там дискомфорта только. Because Krishna is very strong. Krishna очень сильный. And very прогалба. И очень прогалба. So the falgu kricha, you feel something. Немножко будет там дискомфорта. So, but, bayavaham,
But don't be afraid. Но не бойтесь. So now this verse Chaitanya Mahaprabhu is speaking is Gopi's reply to these words of Krishna. То есть все, что мы услышали, то, что сказал Кришна, сейчас вот это перед нами ответ Гопи. So the question comes, if Krishna's words have a double meaning, one meaning is criticizing the gopis meeting with him in so many ways, and the other meaning is encouraging them to meet him. So why do the gopis take the one, the nishedartha, the apeksha-artha, that is the words of neglect and forbidding? Если мы знаем, что слова Кришны двусмысленные, одно значение того, что он сказал, что действительно уходите обратно к мужьям, потому что это все приведет наши отношения к позору и ничего хорошего вам не принесет, но также другой смысл, в котором говорится, не надо никуда уходить, оставайтесь со мной, тут вам будет хорошо. Почему гопи услышали только нехороший смысл, это нишет арту, то, что Кришна гонит их, отказывается от них. И что пренебрегает, что не хочет с ними быть. So it is said that anishta shankini bandhu ridiyani bhavantihi, that when love is very strong, then one always becomes filled with worries. Почему они не принимают это как шутку? Потому что говорится, что когда любовь сильная, всегда присутствует волнение и мысли о чем-то плохом, что всегда есть страх, что что-то плохое случится, какая-то неудача. Just like if there's a small child who comes home from school every day at 4 o'clock, if one day it's 10 past 4, 20 past 4, 4:30, the mother is worried and thinking, oh, perhaps someone kidnapped my child. Perhaps there was a car accident. She thinks the most terrible things because of the attachment. То есть примером это может послужить состояние матери, чей ребенок, допустим, сын, каждый день там 16:00 возвращается со школы домой, и вдруг в один день его нет уже 10 минут 5, 20 минут 5. 4:30, и мама сразу думает самое худшее. Она не думает, что он там задержался в школе на дополнительные занятия. Она думает, его похитили, или попал в аварию, или там машина задавила. Сразу идут мысли о худшем, когда мы кого-то сильно любим. So due to their attachment to Sri Krishna, Mayvam Bibohati Bhavan Gaditam Risangsam, they took his words as being heartbreaking and disappointing words. То есть вот этот страх потери всегда сопутствует сильной привязанности. И гопи, будучи сильно привязанными к Кришне, они услышали худшее в его словах, чтобы подумали, он не хочет нас принимать, он нас гонит прочь. See, Krishna is just joking, he'll accept them after he's tormented them. Он то шутит, он просто дразнит и мучает их так. А они слышат только вот плохое в его словах. He wants to expose their pranaya. That's why this is called pranayi. Вынудить их, проявить их пранаю, поэтому и вот эта песня называется Праная Гита. So when he accepts them, the gopis will say, why did you say this? И позже, когда он уже примет их открыто, они скажут, зачем ты такое говорил тогда? That by meeting with you, we'll not go to heaven. Что ты говорил, что встретив с тобой, мы не попадем в рай? Krishna, I said very clearly. Krishna говорит, ничего такого я не говорил, я очень четко все сказал. Yo popatyam, by being near your husband, you'll not go to heaven. Я же четко сказал. Very clearly, I said. Открыто, если будете смотреть. Why are you accusing me for no reason? Зачем вы меня обвиняете в том, чего не было? Я вам сказал, если будете со своими мужьями, вы в рай не попадете. Krishna is very, very tricky. Krishna очень. So gopis have taken the heartbreaking meaning and they're speaking this verse in reply. Они услышали в его словах только вот этот отказ от них, непринятие, очень расстроились и вот стали так отвечать ему. So in the previous verse, the gopis have said, "Oh, we are your maidservants." В предыдущем стихе они сказали, мы твои служанки. So Krishna. Еще уже ранее они говорили. He said to them, oh, you are my maidservants? Did I pay you any salary? А Кришна сказал, служанки, я вам что, зарплату платил? Did I give you some currency by which you have now become in my employment? Чем я оплатил ваши услуги, как я вас нанял? So gopis are replying with this verse. И вот этими словами гопи отвечает ему. Викшалакаврата. Yes, Krishna. Да. Alaka means curling hair. Alaka это локоны. But Alaka is also the capital city of Kuvera. Alaka это также название столицы города, где правит Кувера. Kuvera is the treasurer.
of the heaven. А он казначей сварги. So he's the capital, he's the center of all the wealth of heaven. Это казначейство, где все хранится, все вся казна сварги хранится в Алоке. So gopis are saying Vikshalaka. Oh, after we saw Alaka. И гопи говорят, да, после того как мы увидели Алаку. You are more than the palace of the in the treasury of heaven. Ты превосходишь казначейство сварги. This palace is a very tall building made of sapphire. То есть это столица, это огромное здание, там выстроено из сапфиров. That is Krishna's beautiful vigra. Как они видят Кришну, как его тело, как крепость такой из синих сапфиров. This palace is full of jewels. Дворец наполненный сокровищами. It has very strong pillars. Крепкие колонны там такие. Also encrusted with jewels, because Krishna has so many ornaments. Тоже украшены там самоцветами, потому что на Кришне браслеты, там на запястьях, на предплечьях. And pearls. Жемчуг. Krishna's teeth. Зубы Кришны. And rubies, Krishna's lips. Рубины это губы Кришны. And there is a very solid wall of the Чинтамани. И такая крепостная стена там из Чинтамани. That is Krishna's chest. Это грудь его. So Gopi said, you have already paid for your servants with more than all the treasures of the capital of Kuver. И Гопи говорит, ты уже заплатил за все наши услуги авансом и заплатил больше, чем там есть в казначействе Кувера. Vikshalaka. Vikshalaka. Oh, learn from Mahaprabhu. Учитесь у Махапрабху. How to become completely lost in each syllable of Srimad Bhagavatam. Как потеряться в каждом слоге Шримад Бхагаватам, просто заблудиться там. Viksha, having seen. Viksha, увидев. Alaka. Алаку. Means curling hair. Вьющиеся волосы. Alaka, avrita. Alaka, avrita, mukha. Your face, vrita, covered by alaka. Alaka, avrita. Alaka, avrita. Твое лицо покрытое локонами, не спадающими. Вьющимися волосами. So here that means, O Krishna. Krishna. When your servants, like Raktak Patrak and Chitrak. Когда твои слуги там в доме надо. They decorate you in the morning. Chitrak наряжает тебя с утра. Then they put a very nice turban on your head. Они завязывают красивый тюрбан у тебя на голове. And your curling hair is falling over your face. А локоны они прикрывают твое лицо, они не спадают. And then with your finger. You take the hair and you tuck it in your turban. Пальцем ты начинаешь подтыкать локоны туда под тюрбан. In that way, alaka vrita means alaka, vrita means covered, avrita means not covered. We see your face uncovered. И то есть когда меняется авритта, что уже тут а появляется, что не покрыто лицо, не закрыто локонами, мы можем видеть твое лицо. And sometimes when you're playing. And here and there, then your hair comes out from the turban and starts to fall and partially cover your face. Иногда, когда ты там играешь, активно бегаешь, что-то делаешь, опять волосы начинают пробиваться, выпадать из тюрбана и закрывать лицо. So here, abrit, not abrita, longay, avrita. Тут уже means ishad brita, somewhat covered. А нет, длинная уже, а краткая получается немножко прикрыта. So your face is not uncovered, but it's partially covered. То есть частично начинает прикрыто становится волосами. And when you have an oil massage, а когда тебе делают массаж маслом, and then you lie down, ты ложишься, and your hair falls all over your face, волосы не спадают на лицо. Or when you meet with your beloved, и когда ты встречаешься со своей возлюбленной, and afterwards you are lying down, и после встречи ты лежишь, then your face is completely covered, и на ложе и лицо полностью закрыто волосами. Alaka brita, now your face is completely covered. Лицо полностью скрыто. So you have shown us such, given us such a treasure, seeing Vikshalaka brita makam, your face. Sometimes uncovered, sometimes partially covered, and sometimes completely covered by your curling hair. И вот ты подарил нам такие видения, то есть твоего лица полностью не закрытого волосами, иногда частично скрытого волосами, иногда полностью скрытого волосами. And that is so sweet, Bhavama Dasya. We have become your slaves. Это настолько сладко, это видеть, что мы просто стали твоими рабынями. We are your maidservants. Служанки твои. Because we
There is no treasure like this, that this treasure you have given to us. То есть то сокровище, которым ты одарил нас, нет равных этому сокровищу. Викша лакавитамукам тава кундала сри. Тава кундала. Тава кундала. You wear beautiful макара earrings. На тебе красивые серьги макара. More jewels in the treasure of Кувера. Это еще сокровище в казначействе Кувера. So now take this word up, Брита, and instead of applying it to the мука, apply it to the кундала. Теперь слово Брита применим вместо лица, перенесем к серьгам. Sometimes when your hair is tied up in a knot, then your earrings are uncovered. Когда твои волосы завязаны в пучок на макушке, то серьги видны, потому что они не скрыты волосами. And sometimes when you're playing, your hair comes down and your earrings are slightly covered. Когда ты там играешь во что-то, волосы начинают там вываливаться из пучка, и серьги полуприкрыты. And sometimes all your hair comes down and then we cannot see your earrings. They're fully covered. Only the light is shining this direction on your cheeks. А иногда волосы, когда твои распущены, они прикрывают серьги, мы серьги не видим, только блики видим, которые они бросают на щеки. Тава кундала сри, the beauty of your earrings, кундала сри, гандастала, is shining on your cheeks, because it's covered by your hair. Красота твоих сережек просто отблескивает на твоих щеках, потому что серьги сами прикрыты волосами. Хасит! And you're laughing. А ты еще и смеешься? So we see Kundala Sri, the beauty of your earrings. Мы видим красоту твоих сережек. When you are thinking, then these earrings are still. Когда ты задумчив, что-то думаешь там себе, серьги неподвижно висят. And when you look around, then they are swinging. Когда ты начинаешь смотреть по сторонам, то серьги начинают танцевать. And when you're laughing, then they in full swing. Смеешься, то они начинают сильно раскачиваться. Викшала кавита мукам тава кундала сри. Гандастала дарасудам. And we see Адара Судха, the nectar of your lips. И мы видим нектар твоих уст, Адара Судха. So what does this mean? Что это значит? Адара Судха means Krishna is chewing tambool. Это значит, что Кришна жрет тамбулу. And the red juice is coming on his lips. И красный сок выступает у него на губах. And his lips are soft like cherries. А губы мягкие такие, как белая вишня. And it looks so extraordinary beautiful. И красивые такие. But Ганда means the cheeks, Адара Судха means, can also mean that the nectar of his lips is on his cheek. И вот это Ганда Адара Судха может означать, что нектар уст уже оказался на щеке. Why? Хасита. Почему? Потому что смеется. Because his lips are here, but when he smiles, then it goes to his cheeks. То есть он улыбается, и рот открывается до щек. Викшала кавита мукам тава кундала сри ганда. Here сри ганда means сри Радхарани's cheeks. Адара Судха. The nectar of Krishna's lips is on Radharani's cheek. Или слово сри может означать Радхарани. Тут уже другой смысл, что нектар уст Кришны оказался на щеке Радхарани. Why? Because she has bhamya bhav, contrary mood. Потому что она в строптивом настроении. So when Krishna tries to kiss Radhika on the lips, she said no, and she turns, and then his kiss comes on the cheek. Когда он тянулся поцеловать ее в губы, она повернула резко лицо, и он чмокнул ее в щеку, и вот этот красный сок тамбулы остался на щеке. Yeah, then the tambul juice from the lips of Krishna is on the Sri Ganda, on the cheek of Radhika. И вот этот сок уже теперь запечатлен на щеке Шри Ганды, на щеке Радхи. Или then a gopi who was chewing tambul kisses Krishna on the cheek. So his cheek looks beautiful. Gandasta Adara Sudam. Who's Adara? Braj Gopi's Adara Sudha is very beautiful. Her lips are printed on the cheek of Krishna. Или наоборот, это поцелуй какой-то. Red tambul. Поцелуй какой-то гопи остался на щеке Кришны, запечатляя вот этот сок ее тамбулы. И теперь у него на щеке вот такой отпечаток, импринт ее губ. So gopis are saying, Bikshala kavrita mukam tava kundala sri gandastala hadra sudam hasitava lokam. Krishna said, but your husbands will not tolerate this. Кришна сказал, но ваши мужья не готовы такое терпеть. They will complain.
Они будут жаловаться. They'll go to King Kamsa in Mathura. Пойдут с петицией к царю Камсе. Because in Vedic society, if someone goes against dharma, they just tell the king will come and punish them. В контексте варнашрам дхармы, если кто-то нарушает законы, просто идут жаловаться царю, и царь уже разбирается, наказывает. So Gopis are saying, Data bhayancha bhuja danda yugam. Bhuja means arms. Bhuja – это руки. Danda yugam – two arms strong like pillars. Danda yugam – у тебя руки крепкие, как колонны, как столбы. Data bhayam. And data they give abhay – fearlessness. И они наделяют защищенностью, бесстрашием. That means gopis are saying, oh Krishna, what do we care about Kamsa? We're not afraid of anyone. Because by your strong arms you lifted Giraj Govardhan and even conquered Indra, the king of heaven. Gopi говорит, что нам Kamsa там, потому что ты своими крепкими руками... You conquered the king of heaven with one arm. Ты своими крепкими руками, ты одной рукой поднял холм Гирирадж Говардан, то есть пока ты победил самого Индру одной рукой. Что там Kamsa может сделать? With your two arms you can very easily beat Kamsa to death. А двумя руками с легкостью ты справишься с Kamsa и забьешь его до смерти. So in this way, now the Sringaras, the romantic mood becomes нourished by Virarasa. Сейчас их настроение, их влюбленность. Because woman becomes very attracted to a hero if he is very powerful and can be violent also. То есть женщине нравится сильный мужчина, он крепкий, она чувствует себя защищенной, что он всегда заступится. То есть это очень привлекательно. И сейчас вот эта Мадурья раса подпитывается от Вири, от того, что они фантазируют, как Кришна там расправится с этим и с тем. So then Krishna said, I'm sorry, but I can never turn the wives of other men into my maidservants. Krishna сказал, sorry, я извиняюсь, очень, я не могу принимать чужих жен своими служанками. Gopi said, Vaksha Suyaika Ramanam. Oh, we don't believe you. Gopi сказал, не верим тебе. When no one is looking, we know that you are having a secret affair with the wife of Lord Narayan, Lakshmi Devi. Мы знаем, что когда никто не видит, тайком ты вступаешь в незаконные отношения с супругой Нараяны, с Лакшми Деви. And then when she sees someone is coming, then out of shyness she hides on your chest in the form of the Lakshmi Rekha. Знаем, когда... This one Rekha, golden lying on the left side of Krishna's chest. А когда она видит, что кто-то идет, приближается от смущения, она тут же прячется у тебя на груди в форме этой золотой царапинки такой, сварнарейки. So we know, Krishna, that even women from Vaikuntha or from anywhere in the universe, you can never reject them. Мы знаем, что ты не откажешь никакой женщине никогда, ни с Вайкунхи, ниоткуда. Викша! Understand what does it mean, viksha? Что значит викша? What is the word to see? It having seen. Что значит увидев? The word having seen is икша. Икша. So викша means ви икша. Ви, а икша это увидев, а ви. Вишеш рупа икша. Вишеш рупа икша. It means very intensely seen. То есть уже по-настоящему увидев, так конкретно и совершенным образом увидев. That means that the gopis are looking at Krishna's beauty very, very intensely. То есть они же по-другому видят Кришну, они настолько интенсивно любуются им, вот что это викша уже. And they're describing how they experience Krishna. И они описывают то, каким они его видят. They have some shyness. Они смущаются. But also eagerness at the same time. Им и стыдно с одной стороны, с другой стороны им не терпит, их влечет к нему очень сильно. The eagerness is pulling them forward and the shyness is pulling them back. То есть толчок вперед, а смущение, то есть вот это желание быть с ним, подбегивает их вперед, а смущение тянет обратно. So the gopis cannot look in Krishna's eyes. То есть они стесняются смотреть ему в глаза. So they're just looking at his hair. Falling on his forehead. Не решается смотреть ему прямо в глаза, смотрят на лоб, который обрамлен локонами. They're focusing on the beauty of his curls. Просто смотрят на красоту завитков его волос. And then they move around to his earrings. А потом так по кругу перемещает взор, смотрят на серьги, на серьгу его. And from there they move a little bit to one side and they see the beauty of his lips. А потом рассматривают вот его губы, его улыбку. And seeing that, they lose control and look in his eyes. А потом уже все. Vikshala kavrita, mukam tava kundalastri, gandastal ada sudam,
And then he smiled Hasid Avaloka. This is Viksha. То есть Викша, они смущенно просто рассматривали, смотрели ему в глаза, смотрели так вокруг, по лбу, потом там губам, но когда они увидели его улыбку, все, они не сдержались уже, там настолько вспыхнул, они ему прямо в глаза посмотрели. Так. Because Anurag is like that. Anurag is so intense that it's impossible to take in all the beauty at once. So they just focus on one aspect of his beauty at the time, and then lose control, seeing his beautiful smile. And looking in his eyes. То есть это природа Анураги, что не дает во всей полноте вбирать всю красоту Кришны, потому что это перебор вообще для них. Поэтому они фокусируются на отдельных составляющих его формы. Но тут, когда они увидели эту улыбку его, они уже не, они охмелели вообще от чувств к нему и посмотрели в глаза. There's so much sweetness in his eyes. А в глазах у него столько сладости. That they sink into that beauty. Они уже в воронке вот этой сладости теряют. В этой Just красоте. Like a boat in a whirlpool goes around to the bottom. Как лодка попадает в воронку и воронка засасывает и идет прямо на дно лодка. So then their eyes come down. Все, и взор их опускается ниже. And they see his strong arms. И видят его крепкие руки, могучие. Why? Почему? Because by seeing his smile and looking in his eyes, a desire came to be embraced by Krishna. Почему? Потому что вначале посмотрели на уста, потом в глаза, и потом захотелось, чтобы он их обнял. So then they describe Krishna's strong arms. Там четкая последовательность, и потом они стали описывать красоту его крепких рук. And then, seeing his arms, they wanted to be embraced very closely to his chest. А увидев эти крепкие руки, подумали, было бы хорошо, если бы он прижал этими руками к своей красивой груди. And especially Vaksha Sriyaikara, the left side of the chest. Особенно на левую, к левой стороне груди. Because after loving pastimes, then the heroine, she sleeps with her head on the under the left arm. Shamasya Bhama Bhuja Danda. Shami Rama Ramana Sundrata Varisya Sammohitar Jagat Janasya Shamasya Bhama Bhuja Bhadatanam Kadaham Tam Indira Virara Rupa Parambhajami. Rupa Goswami said, when will I see Radhika tucked underneath your left arm? То есть героиня, so that left side of the chest is very dear. Героиня дорожит больше левой стороной груди Кришны, то есть она предпочитает засыпать Радику, а Рупа Госвами молится, когда же я увижу Радику, возложившую голову, с головой покоящуюся на левой стороне груди Кришны, на левом плече Кришны. So, Чапавами Дасья, we became your maidservants. И мы стали твоими служанками, Кришна. That means, oh Krishna, we came in the trap of your beauty. То есть мы попались в ловушку, в капкан твоей красоты. Why? Because our eyes are like kanjan pakshi. Наши глаза подобны white-tailed birds. Трясогузкам. You know? If someone has a steady body, very steady heart, then their eyes are steady. Тот, кто спокоен в сердце, он смотрит его взор спокойно, он смотрит прямо в глаза. But if many waves of emotions come, then the eyes start moving. Но если идет чьи-то века, там бурлят эмоции, взгляд начинает бегать по сторонам. So Braja Gopis, they have so many emotions, their eyes are like wagtail birds move. They tail very quickly. Their eyes are moving like this. Гопи испытывают столько сильных эмоций, и поэтому взор бегает. Это как хвост трясогузки, она как трясет хвостом. So see, Krishna's beauty has captured the wagtail birds of the eyes of gopis. Красота Кришны пленила, то есть ловила в ловушку. So капкан для вот этих трясогузок. If you want to capture a wagtail bird. Если вы хотите поймать трясогузку, then what does the hunter do? Что делает охотник? First he sets up a net. Расставляет силки. And there are some weights also on the side of the net to keep it down. И грузило after it drops. На края вешает, чтобы сетка так так до земли доставала. And then there's the trap. Потом the place of the trap. Само место для ловушки есть. And there he puts some bait, delicious food. Туда он приманку кладет какую-то вкусную. And also he keeps two trained kanjan pakshi, two birds which are his own pets, and he keeps them there to attract another kanjan pakshi to come and get that food. И там он уже своих дрессированных трясогузок пару оставляет, которых он там дома у него живут в клетке, он их там ставит, чтобы привлечь
чтобы другие тоже доверчиво отнеслись к этой ловушке. And when they take that, when the bird takes the food, then the net falls and the weights are holding it down and the bird is trapped. И как только трясогузка подлетает и идет покушать, тут же силки падают на нее. So Gopi is saying, Vikshala Karatamokam Tavakundalasvi. Your curling hair is like a net. И Гопи говорит, твои локоны подобны силкам. And with it is has the weights on the side of Makarakunda. Сгрузил его в форме твоих сережек. Your cheeks are like a trap. Щеки твои как ловушка. And there you have kept some very delicious bait. И там ты приманку. On your lips. Выставил нам свои губы. And so we'll not be afraid to come and get that bait. You kept to take away our fear. Two Kanjan Paksis here, Krishna's eyes are also looking around. So then Krishna said, all right, if you want to be my servants, you can become a servant like Subal. Вы хотите служить мне хорошо, будьте служанками как Субал. But Gopi said no. Чабавама дася. Нет, сказали братья Гопи. That means that it is said that the attachment to the paramo is very intense, more than to the husband. Считается, что любовь, привязанность к незаконному любовнику гораздо сильнее привязанности к мужу. So when Gopi say Чабавама дася means, seeing your beauty. And having strong desire to be embraced by your arms, we don't want to become your wives. We want to become your maidservants in the parakeet of Buddha. Гопи говорит, на самом деле, когда мы видим твои крепкие руки и всю твою грудь и красоту, мы не хотим выходить замуж, мы не хотим быть твоими женами, мы хотим оставаться твоими незаконными возлюбленными. So because Krishna said the upapati bhav. By this paramo mood, you cannot go to heaven. Так как Кришна сказал с настроением упапати незаконного возлюбленного, вы не попадете в рай. But Gopi say, Чабавама дася, we want to just be your maidservants. Но Гопи говорит, нет, все-таки будем просто служанками. So then, if Gopis will speak to Krishna in a way begging him like this, Pratanamai Artha. Если Гопи так взывает Кришне как с просьбой. Then there may be some rasabasa. Это не очень красиво, что девушка должна выпрашивать что-то настойчиво, там умолять. The hero may beg from the heroine, but the heroine should not beg from the hero. Неправильно, мужчина может там ублажать, как-то выпрашивать внимание женщины, но женщине некрасиво выпрашивать настойчиво. So just as Krishna's words have a double meaning. Тому подобно тому, как у Кришны есть двусмысленность в его словах. Gopi's words have another meaning. У Гопи тоже есть два смысла там. Just like my Gurudev used to say. Гурудева мой говорил. If you read on a page, Ram, where have you been? Гурудев говорит, если вы прочтете там в книжке Рама, где ты был? Then what does that mean? Что это значит? It can have so many meanings. Может значить что угодно. You can look up to it in a dictionary. Ram, where have you been? But the dictionary will not help you understand. Если вы заглянете в словарь, значение трех слов Рама, наверное, четырех, где ты был, то вам это не подскажет. If you cannot understand the bhav of the speaker. То есть надо услышать интонацию говорящего, настроение понять, догадаться о настроении говорящего. For example, someone was waiting for his friend named Ram. Если кто-то ждал друга своего, которого зовут Рама. So Ram came 2 hours late. Рама на 2 часа опоздал. So when he arrived, he said, Ram, where have you been? Друг говорит, Рама, где ты был? That means why are you late? Чё ты опоздал? Ну это смысл, чё ты опоздал? Где ты был? But then, друг, there was one friend. Но был другой друг. And his friend had a very secret girlfriend. А он знал, что там вот был один друг, а у его друга была тайная подружка такая засекреченная. And one day he came to meet with his friend. Однажды этот друг пришел к другу. But his friend had found out about everything. А этот друг уже выведал откуда-то, что у того тайная подружка есть. And when he saw him, he said. Рам, where have you been? И как-то вдруг пришел, говорит, Рам,
Где ты был? That means I know exactly where you have been. Я знаю, где ты был. You see? So you cannot understand the words only by reading them and looking in the dictionary. То есть просто увидев на бумаге слова предложения, вы даже не поймете сути, даже разобравшись со словарем. We have to know the power of the speaker. То есть надо знать настроение говорящего, природу говорящего. Therefore, jaha bhagavata pada vaishnava sthane ekanta sroi karo chaitanya charani. Swarup Damodara Swami said, if you want to understand Srimad Bhagavatam, you have to go and sit at the feet of a Vaishnava and hear from him. Поэтому Сварупа Дамодара говорит, если вы хотите понять, что Шримад Бхагаватам, то сядьте рядом у стоп возвышенного Вайшнава и через него, под его руководством понимаете смысл. So, Sarasvati Devi, being afraid that Rasabhas may come, Сарасвати Деви не нравилось, что может возникнуть Расабаса. И она так вдохновила Гопи на следующей речи. Though they were upset with Krishna. Они были обижены на Кришну. Though they wanted Krishna to accept them. Им очень хотелось, чтобы он принял их. But because they are Ahari Bhagati Prema, love is very crooked. Gopi spoke in a particular tone of voice. Но любовь тоже непостижима, непредсказуема, поэтому они говорили в этой с определенной интонацией эти слова. Vikshala Karitamukam Travakundala Sri. Gandhastalara Sudam Hasitavalokam. Dharatabhayancha Bhujadanda Yugam Bilokya. Vakshasuraikaravanam chabhavamadasya. Only by the tone of voice, it means, do you think that you are so beautiful? То есть интонация там звучала так, ты что думаешь, ты такой красивый? That just by seeing your curling hair. Ты думаешь, ты такой красавец прям, что просто увидев твои локоны. And your smiling face. Твою улыбку. And your strong arms and your chest. Руки твои крепкие, грудь. That we would just simply become your maidservants? Просто что ты себе возомнил, что ты такой красавец, мы просто сейчас станем твоими прислужницами тут? No, never. We are going home at once. Ни за что, мы домой идем прямо сейчас. So in this way, pibata bhagatam rasamalayam buraho rasikabhu vibhavuka. Those who are bhavuk, who have transcendental bhava, who are rasikuk and relish rasa, they sink in the ocean of the nectar of Srimad Bhagavatam. То есть бхава, красика, вайшнавы, те, кто прониклись бхавой и знают расу, то есть они просто тонут в волнах океана этой расы Шримад Бхагаватам. Приянимам каре, каре бацан, вейдасутья хойти хари се мураман. When Krishna hears such beautiful words from the Prajagopis, then He forgets all about the prayers of Brahma, Shiva and the Devatas. И когда Кришна слышит эти сладкие речи Гопи, он просто забывает обо всех молитвах Брахмы, Шивы, Индры и всех. Krishna has all forgotten that he's Bhagavan even. Он просто забывает о том, что он Бхагаван. He's Yashoda Nandan, Nanda Nandan, Gopikanta. Он просто считается пастушком, сыном Нанды, Яшоды, возлюбленным Гопи. Гопинах. Гопинахом. So these beautiful words show how Braj Gopis are attracted to the beauty of Sri Krishna, and by those words they give Krishna such joy. И вот эти слова выдают чувство Гопи, доносит нас, насколько они привлечены Кришной, как они видят его красоту, и вот они радуют Кришну этими словами. So they are the best example of Atmaramastumuneyo Nirgranta Upyurukramei Karavanta Huitakim Bhaktim Itam Bhuta Gunohari. Они лучший пример, идеал. Gopis are Atmaram. They don't want anything for themselves. But they want to serve Krishna. Karavanta Huitakim Bhaktim. Они действительно Атмарамы, все Гопи. Они ничего не хотят для себя. Они хотят просто служить, безусловно, Кришне. So we'll stop there. Mahaprabhu has not begun the 61 meanings yet. This is only the introduction. Это всего лишь прелюдия, вступление к повествованию, объяснению Махапрабху на 61 смысл. То есть это только начало. So now Mahaprabhu has just given the translation. Махапрабху пока перевел этот стих. And a few examples. И привел несколько примеров, иллюстрирующих. In the afternoon, now we'll begin the first
meaning of the 61. Вечером мы начнем обсуждать 61 значение, начиная с первого. Сила санатан госвами парика, гантрачи мед бхагатам ки, сишукадев госвами парики, сачинандан гохари ки, тай гору преманандэ. Sado.